우리 러시아 교회가 숙제가 있어요. 숙제. Задание вам есть в российской церкви. 당장 어떻게 할 수는 없겠지만 Может быть, сейчас не получится сразу. 지금 우리가 부르는 대부분의 찬송가는 В основном все гимны, которые мы поем, 영국, 미국에서 부르는 찬송가예요. эти гимны, они изначально создавались в Америке или в Великобритании. 그래서 기본적으로 구원받은 사람들의 간증을 근거로 이제 На основе свидетельств в основном 가사를 쓰고 спасенных 곡을 쓴 людей 거거든요. создавались тексты, потом музыка накладывалась. 근데 이제 모임에 따라서 В зависимости от какое собрание, 더 좋아하는 찬송이 있고 그렇지 않은 게 있어요. есть гимны любимые, есть не очень. 근데 사실 우리 모임에 Но фактически в нашем собрании, 현재 우리가 миссии, 부르고 있는 이 찬송가들이 вот эти вот гимны, которые мы поем сейчас, 모두가 적합한 건 아니에요. они не все соответствующие такие, как бы, подходящие. 그래서 이제 이 작업이 필요한 거예요. И поэтому требуется следующая работа. 외국의 좋은 찬송가 가사들을 올바르게 번역을 해서 Значит, правильно перевести хорошие тексты зарубежных гимнов, 그다음 또 한 가지 собрать вот это все тексты. Еще одно задание. 러시아에서 하나님을 섬기면서 전통적으로 불러왔던 좋은 찬송가들. Хорошие гимны, традиционно такие, которые пелись, да, служителями, настоящими служителями. 물론 성경과 내용이 일치돼야 Конечно, 되겠죠. содержание должно совпадать с Библией. 이런 것들을 모으는 작업을 해야 То есть 되고요. вот эту вот работу нужно делать, собирать, коллекционировать. 그리고 И 지금 우리 찬송가는 악보가 없어요. у нас вот красных вот этих сборниках нет нот. 그래서 악보를 정확하게 갖춘 찬송가를 Желательно, чтобы гимны 이제 준비하는 сопровождались 게 нотами. 필요한 것 같아요. Вот эта подготовительная работа у нас. 어느 쪽에서 нужна. 그거를 준비하고 있는지는 모르겠지만은 Не знаю, может быть, где-то другой церкви готовит, так и делает такую работу. 근데 어찌됐든 구원받은 사람이 부르는 찬송가는 Во всяком случае, песни, гимны, которые поются спасенными людьми, 복음에 기초한 они 성경에 должны 기초한 быть 찬송을 основываться на Библии, на благой вести. 그래서 저는 이제 우리가 찬송할 때마다 가사만 보고 부르는 거를 보면서 부를 때마다 신기해요. Для меня просто удивительно, когда вы каждый раз поете, держа вот эти сборники гимнов, да, я удивляюсь, 어떻게 как 악보를 россияне 안 без 보고 нот 이렇게 поют хорошо, 잘 부르지? поют, стараются, подтягиваются. 어찌됐든 그거 한 가지 하고요. Вот это меня удивляет. 말 나온 김에 Ну, раз уж заговорил, 우리 함께 이렇게 성경을 읽고 공부하는 동안에 пока вместе читаем Писание, изучаем, 어찌됐든 러시아의 이 까노니체스키 페레보드가 우리에게 많은 일을 했지만 конечно, многое, да, большой вклад внесла вот эта Библия в каноническом переводе для нас. 그리고 이 성경으로 구원받기에 부족함은 없어요. Абсолютно нет недостатка в том, чтобы через эту Библию получать 이걸로 спасение, 신앙생활 하는데도 문제 и тем более 없거든요. проведение жизни в вере. 근데 이왕이면 Но раз уж 조금 더 그 정확한 хотелось 번역 бы, чтобы поточнее перевод, 이런 게 좀 필요해요. вот такая Библия 왜냐하면 требуется. 우리가 성경을 이렇게 읽고 준비하다가 보면은 Когда во время чтения, подготовки 그 뜻이 애매한 부분도 есть 있고 такие места, где не совсем понятен смысл, да, вот так там написано так. 좀 만족스럽지 못한 자연스럽지 못한 번역들이 좀 있어요. Нет удовлетворенности, да, вот нет такой нормального 우리가 перевода. 이렇게 성경 공부할 때에 Поэтому, когда изучаем Писание, 설교를 들을 때마다 그 애매한 부분들을 성경에다가 여러분 전부 다 체크를 해두세요. слушаем, когда проповедь, да, если вам что-то непонятно переводу, вы отмечайте, пожалуйста. Да. 그러니까 우리가 하지는 못하더라도 Пусть, может быть, нам это не подвластно, не по силе, 어차피 성경을 조금 개정할 때에 но все же нужно обновить, 바로 잡아서 출판할 때에 исправить, да, и когда идет печатание Библии, 우리가 이렇게 근거들을 이렇게 мы вот эти вот основные, то, что непонятно, 어느 부분을 조금 отметим. 더 자연스럽게 번역해야 될 것인가 하는 것들이 드러나잖아요. Там уже видно будет, да, вот какие же, где-то, над какими стихами нужно поработать, чтобы люди читали и сразу понимали, о чем смысл. 저도 개인적으로 후회하는 것이 그 부분이에요. Ну, как раз насчет этого я очень сожалею. 뭐 설교할 때마다 이렇게 자꾸 찾아보고 정리를 했는데 Ну, каждый раз, когда готовился к проповеди, находил там, определял, 그런 것들을 упорядочивал. 그런 것들을 다 체크를 하고 잘 기록을 해뒀으면 좋았을 텐데. Надо было все это точно, все это вот все проверить, все, да, пометки сделать, написать где-то, собрать. 그런 작업을 하지 Но вот 않아서 эту работу я проигнорировал. 굉장히 후회스러워요. Очень жалею сейчас. Почему? 뭐 한 20년 동안 봤으니까 Я уже 이렇게 20 лет почти читал на русском.
그렇게 볼 때마다 그 체크를 했는데 기록이 없으니까. Отмечал, да, но не упорядочил, не написано у меня где-то. И поэтому 기록이 있다면은 이거를 개정할 때 크게 도움이 됐을 텐데. Если бы четко написал бы, я бы отдал бы там, что действительно помогло бы. 여러분이 성경을 공부할 때에 Поэтому, изучая Писание, вы, 자연스럽지 않은 부분이 나오면 반드시 좀 이렇게 если 체크를 вам 해주면 что-то 좋겠어요. непонятно, непременно отмечайте, что потом подсобрали мы это. 러시아어에 대해서는 저보다 여러분들이 전문가니까요. Потому что вы же все же специалисты русского языка. 그래서 그렇게 해서 나중에 혹시 틀림없이 지금도 현대어 번역이 되지만은 Ну да, сейчас-то есть на современном переводе Библия. 그것도 사실은 Но там тоже есть свои. 까노니체스키하고 비교해봤을 때 크게 큰 변화는 없어요. С каноническим переводом особых таких улучшений там нет изменений, больших таких изменений. 그런 정도로는 안 될 거예요. Поэтому все же недостаточно там работа. 주님 언제 오실지 모르겠지만, ну не знаю, когда придет Господь наш. 어찌됐든 우리는 준비해서 мы должны подготовиться. 때가 되면은 그런 것들을 이렇게 정말로 좋은 러시아어 성경 번역을 번역 성경을 갖는 게 좀 필요합니다. перевели Библию на замечательном русском языке, чтобы было людям доступно, понятно. 당장 우리가 어떻게 할 수 없는 것들이지만, конечно, не от нас сейчас это зависит, тут же невозможно это. 체크하는 작은 노력들은 기울여 볼 수 있잖아요. когда вы подсоберете вот эти вот то, что вы пометки сделаете, ваши старания будут иметь. 그래서 그런 것들을 조금 꾸준히 해봤으면 좋겠다. хотелось бы, чтобы ну как последовательно находите, отмечаете. 언젠가는요. еще я думаю, что когда-то 아마 머지않은 시기에 может быть, в недалеком будущем 새로운 번역본이 나오기는 할 것 같아요. скорее всего, выйдет, будет напечатан в новом переводе, в каком-то другом переводе. Мы не знаем, кто сейчас эту работу делает. 정말로 복음을 믿고 진리를 아는 사람이라면, если действительно человек верует в благую весть, знает истину, я думаю, он 현재 까노니체스키 그 페레보드에 대해서 충분히 만족하지는 못할 거라고 생각하거든요. Я тоже думаю, что вряд ли он будет полностью доволен вот этим библиоканоническом переводе. 그래서 우리가 러시아어로 이미 가지고 있지만은 у нас уже есть на русском Библия. 새로운 작업도 사실은 но требуется все же новая работа над усовершенствованием. 성경이 새롭게 이렇게 정말로 좋은 번역들이 나올 때마다 и каждый раз, когда выходит, печатается в новом переводе, хорошие переводы. 구원의 역사가 일어났던 경험들이 있습니다. 역사 속에서. В истории все равно были вот такие случаи, когда люди, читая такие Библии, получали спасение. 루터가 вот Лютер 그 억압을 받고 도망을 가서 из-за давления он оказался в бегстве. 이제 성에 딱 숨어 있었죠. в городе он спрятался в городке. 그때 한 일이 뭐냐면은 성경 번역이거든요. Он занимался переводом Библии на немецкий. 당시에 독일어로 번역된 성경이 없는 거예요. В его время не было до него перевода на немецкий. 그때까지도 라틴어 성경이라든가 читали на латыни, на греческом. 그러니까 독일어를 쓰는 사람들은 뭐 немцы, которые использовали 기본적으로 язык. 글자를 모르는 사람이 대부분이었고 большинство людей, конечно, были неграмотные, не умели читать тогда. 안다고 하더라도 если кто-то был грамотным, 자기 나라 말 정도. еле-еле так читал. 루터가 독일어로 성경 번역을 하거든요. 그 기간 동안에. за это время как раз Лютер занялся переводом на немецкий Библию. 자, 근데 놀라운 거는요. И что удивительно при этом. 루터가 16세기에 번역한 그 독일어 성경을 지금도 독일 사람들이 보고 있다. До сих пор немцы читают Библию в переводе Мартина Лютера, который он сделал. Эту работу он же сделал в 16 веке, и до сих пор люди читают. 그래서 많은 독일 사람들이 구원받는데 기초가 된 거예요. Это было основанием для того, что многие немцы получали спасение. 그러니까 루터의 번역은 굉장히 저는 독일어를 잘 모르는데 훌륭한 번역이래요. говорят, что 매우 잘된 번역. перевод замечательный, говорит, очень хорошо, удачно переведена Библия. 그래서 우리도 이렇게 좀 체크를 해둬서 애매한 부분들을 조금 더 생각해보고 места, чтобы еще подумали над 다른 번역들과 비교도 сравнивали с другими переводами. 원어를 안다면 원어를 если кто в оригинале знает, 뭐 이런 작업들을 누군가는 해야 될 거예요. То есть кто-то должен заняться вот этой работой. 이게 갑자기 되는 게 아니라 потому что внезапно это все ничего не получится за раз. 가운데서 находясь в церкви, читая Библию, изучая, в этом процессе можно потихоньку этим заниматься.
체크를 해두고 отмечайте, если 이런 что-то. 일은 할 수 있을 것 같아요. Вот это вам по силе будет. 그래서 우리 어쨌든 새로운 성경 번역 그다음에 새로운 Дай 찬송가 Бог, чтобы в новом переводе вышла когда-то Библия, новые гимны, сборник гимнов новых. 언젠가 우리가 이거는 Чтобы когда-нибудь мы 감당해야 될 문제가 될 겁니다. будет, предстанем перед этой проблемой, с которой нужно справиться, может быть, и нам. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 오늘 또 저희들 한 자리에 모아 주셔서 Мы благодарим, 감사합니다. Господь, что сегодня Ты собрал нас в этом месте всех. 저희 가운데 함께 하시고 저희가 마땅히 알아야 할 말씀들 마음에 새기도록 역사하여 Пребывай, 주시옵소서. Господь, сегодня с нами и помоги нам, Господь, отложить нужные для нас слова. 어떤 사소한 가르침이라도 성경과 다른 것들 받아들이지 아니하도록 보호하여 Также храни нас, 주시옵소서. Господь, от любого малого учения, если оно не совпадает с Библией, чтобы мы не принимали это. 이 시간 주 성령께서 В 주장하여 этот час Духом 주시옵소서. Святым Божьим веди нас. 예수님의 Во имя 이름으로 Иисуса 기도드립니다. Христа молимся. Аминь. 예, 오늘은 고린도 전서 11장 Сегодня будем изучать 11 главу 1 Коринфянам. 20절부터 20 стиха 34절까지 по 30 и до конца. 11 глава 1 Коринфянам с 20 стиха и до конца. Читай. Далее вы собираетесь так, что это не значит вкушать вечерю Господню, ибо всякий поспешает прежде других есть свою пищу, так что иной бывает голоден, а иной упивается. Разве у вас нет домов на то, чтобы есть и пить? Или пренебрегаете Церковь Божию и унижаете неимущих? Что сказать вам? Похвалить ли вас за это? Не похвалю. Ибо я от самого Господа принял то, что и вам передал, что Господь Иисус в ту ночь, в которую предан был, взял хлеб, и, возблагодарив, преломил и сказал: «Примите, едите, сие есть тело мое, за вас ломимое, сие творите в мое воспоминание». Также и чашу после вечери сказал: «Сия чаша есть новый завет моей крови. Сие творите, когда только будете пить мое воспоминание. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб сей и пьете чашу сию, смерть Господню возвещаете, доколе Он придет. Посему, кто будет есть хлеб сей или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба сего и пьет из чаши сей. Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. Оттого многие из вас немощны и больны, и немало умирает. Ибо если бы мы судили сами себя, то не были бы судимы. Будучи же судимы, наказываемся от Господа, чтобы не быть осужденными с миром. Посему, братья мои, собираясь на вечер, друг друга ждите. А если кто голоден, пусть ест дома, чтобы собираться вам не на осуждение. Прочее устрою, когда приду». 고린도전서 10장에서는 침례에 대해서 말을 하고 있습니다. В 10 главе там говорилось о крещении. 근데 이제 여기 11장에서는 А вот уже в 11 главе 우리가 읽었던 부분은 성찬을 말하고 мы 있습니다. прочитали отрывок, который касается причастия. 성찬의 목적이 무엇이고 Какова цель вот этой Господней вечери? 어떻게 성찬을 행해야 되는가 하는 문제죠. Как нужно проводить это причастие? Вот эти вопросы затрагиваются. 그래서 주님이 명하신 것은 침례와 성찬입니다. Господь 구원받은 повелел, 사람에게. да, проводить два мероприятия для спасенных людей. Это крещение и причастие. 이 두 가지에 대해서는 우리가 올바로 숙지할 필요가 있고 바르게 시행해야 됩니다. Нам нужно правильно знать, хорошо знать об этих двух вещах и, конечно, правильно все это исполнять. 왜냐하면 침례와 성찬은 성경의 핵심적인 내용을 그대로 담고 있기 때문입니다. Потому что само причастие и крещение, да, они содержат суть всей Библии, вот как есть. Поэтому настолько важны эти мероприятия. 근데 Но
보통 교회 안에서 우리가 마땅하고 익숙한 것들 있잖아요. Ну, это как раз вот то, что очень мы привыкли к этому, да, нам все это так знакомо, привычно. 이런 근본적인 것들을 생각하기보다는 그냥 당연한 것으로 행해오기 때문에 습관이 돼버리고 맙니다. Чем думали о каких-то основных моментах, связанных с этими мероприятиями, да мы просто по привычке формально проводим иногда. 그래서 이런 부분들을 조금 올바르게 성경적으로 정리를 할 필요가 있는 И поэтому 거예요. стоит, наверное, именно по Библии, да, упорядочить вот эти понимания вот этих моментов. 우리 본문 말하기 전에 Прежде чем затрагивать этот основной текст еще, 바로 앞쪽에 보면은요. буквально перед этим, 18절에 в 보면 18 стихе, 너희가 교회에 모일 때에 너희 중에 분쟁이 있다. ты слышишь, что когда вы собираете церкви, между вами бывает разделение. 자, 근데 교회 안에 분쟁이나 변론은 있을 수 있는 일이에요. Вообще-то в церкви могут быть, да, разделения, там, диспуты какие-то, споры. 왜 하나님이 이건 허락하시는 걸까? А вот почему Бог допускает это? Надо подумать. 왜 이걸 허락하실까? Как вы думаете, почему Бог допускает, тем не менее, разделение и распри? 19절이 답이거든요. Ответ в 19 стихе. 분쟁과 편당이 있어야만 너희 중에 옳다 인정함을 받은 자들이 나타나게 되리라. Ибо надлежит быть и разномыслием между вами, дабы открылись между вами искусно, то есть те, которые считают, что вот они правы. 진리로 인도하기 위해서입니다. Для того, чтобы были ведомы истиной, чтобы истина вела их. 다툼과 분쟁과 그 편당이 생겼는데, суждения в церкви бывают. 요게 그 상태 그대로 남는다면, если в таком виде, как они есть, так и останутся, 그거는 тогда 옳지 않은 거죠. это неправильно. 그래서 서로 충분하게 의견을 얘기하고, поэтому вдоволь выслушать мнение других людей нужно. 교회 가운데 계신 성령께서는 우리를 진리 가운데로 인도해 가시는 и 거니까. довериться Духу Святому, который находится в церкви и ведет нас к истине. 분쟁이나 편당을 통해서 무엇이 참다운 진리인가를 밝히시는 거거든요. И через эти разделения, через распри, да, тем самым выявляется, в чем же заключается тогда истина. Правильно. 그러면은 이 진리가 밝혀졌을 때에, и вот когда эта истина открывается, 편당과 분쟁은 소용없는 거예요. все уже всякие разделения, вот эти споры, они не нужны, 교회 가운데에 마땅한 것을 드러내 보여주시면 모두가 그쪽으로 가는 게 맞는 겁니다. То, что правильно уже церкви открывается, и будет правильно, чтобы все пошли за это правильной истиной. 이런 것이 우리가 교회 가운데서 신앙생활하는데 매우 중요한 태도예요. Это очень важно, отношение наше, да, в нашей духовной жизни в церкви. 의견이 서로 다를 때, когда мнения разделяются, 의견은 자유롭게 얼마든지 말할 수 있어요. То есть свободно можно сколько угодно высказывать свое мнение. 그런데 어느 한편으로 결정이 되면, когда вот где-то решается, что вот эта сторона правильна, 그러면 내 의견과 상관없이, тогда уже независимо от моего мнения, 결정된 견해를 쭉 따라가는 거 있죠. Я последую за вот этим вынесенным решением. 이게 이제 지혜로운 것이고 올바른 것이에요. Мудрое отношение со стороны нас, да, и правильно. 그래서 항상 신앙생활을 할 때에, поэтому всегда в духовной жизни, в вашей вере, 견해 차이가 생겼을 때, когда возникает различие мнений, 내가 어떤 태도를 취해야 되는가, какую позицию буду занимать. 끝까지 나는 견해가 달라 이렇게 버티는 것은 하나님 앞에서 올바른 태도가 전혀 아니다는 거예요. абсолютно неправильное отношение перед Богом, когда я буду до конца держаться за свое только мнение. 나하고 다른 견해가 교회 가운데서 옳은 것으로, 더 나은 것으로 결정이 되면, уважать мнение другого, если принимается в церкви решение, вот что он то мнение правильное, 가장 반대한 사람은, и самые такие противники, 그쪽으로 가장 제일 프론트 전선에 서야 되는 거예요. Они даже скорее впереди всего этого как раз. Должно вот, если они противились, вот будьте вы теперь впереди того другого мнения. 반대 의견이 시행되는 제일 앞줄에 서야 되는 겁니다. Вот, даже вот там как раз, когда-то противились, а теперь стойте вот на этом мнении. Если там приняли решение. 마음이 바뀐 것이 아니고, это не значит, что изменилось сердце человека. 그것이 하나님 명령에 순종하는 거고 당연한 것인 это есть послушание повелениям, заповедям Божьим, это естественно. 우리가 신앙생활을 할 때 어떤 마음과 태도를 가져야 되는가 하는 것들을 미리 조금 정해두고 사시는 게 заранее 좋아요. все же нам нужно определиться, да, когда в церкви что-то возникает, какую позицию я буду занимать, зачем последую. 왜냐하면 마음을 정해두고도 그렇게 가지 못하는 경우가 있거든요. Бывает так, что ты вроде бы сердце решил, но не всегда получается следовать на практике. 그런데 애견되는 문제,
뭐 분쟁이라든가 견해 차이라든가 하는 것들은 언제든지 있을 수 있는 일이니까. Просто принимать, что надлежит быть, то есть всегда могут быть такие разделения, мысли разные. 이런 문제를 만났을 때 나는 하나님 편에서 어떤 태도를 취할 것인가. Просто когда я сталкиваюсь с такими, да, вот событиями, вот как с точки зрения Бога, вот перед Богом, какую позицию я буду занимать, заранее желательно определиться. 이런 것들은 정해두고 사는 게 좋습니다. Это будет замечательно и как раз полезно. 그래서 항상 하나님 편에 서게 붙잡아 주시라고 기도도 필요한 거예요. И поэтому требуется молитва. Господь, сделай так, чтобы я всегда стоял на твоей стороне Божьей. 자, 여기 이제 지금 오늘 우리가 여기 지금 성찬 얘기가 나왔는데. Вот речь пошла сегодня о причастии. 성찬보다 세례 얘기를 먼저 좀 해봅시다. Но прежде чем приступить к причастию, давайте еще раз поговорим о крещении. 홍해 바다를 통과한 것이 침례의 그림자다 정도로 이제 우리가 얘기를 그쳤잖아요. Вот мы тогда завершили тем, да, что вот это то, что они прошли через Красное море, это было прообразом крещения. 근데 성경을 살펴보면 여러 가지 모양의 세례, 침례가 나옵니다. Но когда мы читаем Библию, можно разные образы крещения найти. 복음서에서 우리가 가장 먼저 만나는 것은 세례 요한의 침례예요. Мы встречаемся как раз в Новом Завете, это крещение Иоанна Крестителя. 자, 세례 요한이 베푸는 침례는 крещение, которое проводил Иоанн Креститель, 기본적으로 회개의 세례입니다. Как правило, это было крещение покаяния. 회개했다는 증거로 침례를 받는 거예요. То есть знак того, что человек покаялся, он крестится. 이건 구원이 아닙니다. Это еще не спасение. 구원의 전 단계죠. Это предварительный этап до спасения. 자기 죄를 자복하는 사람에게 회개했다는 증표로 침례를 베풀었던 거예요. Человек исповедуется, что он грешник и покается, и в знак этого его крестят. 이렇게 자기 죄를 자복한 사람이 예수 그리스도를 통해서 죄 용서를 받는 겁니다. Вот так человек, исповедующий в своих грехах, да через Иисуса Христа, получает потом прощение грехов. 누가복음 От Луки, 7 глава. 29절 30절입니다. От Луки, 7 глава, 29-31. 7장 29절에서 30절. 29-30. 7 глава от Луки. 29-30. И весь народ, слушавший его, и мытари воздали славу Богу, крестившись крещением Иоанновым. А фарисеи и законники отвергли волю Божию о себе, не крестившись от него. 많은 사람들이 요한의 세례를 받았습니다. Многие люди крестились крещением Иоанновым. 근데 바리새인과 율법사들은 А фарисеи и законники, 자신들이 의롭다고 생각해요. они же считали себя праведными. 그러니까 회개의 세례를 받을 필요가 없다고 느낀 거죠. Они чувствуют, что не нужно им креститься крещением покаяния. 한 사람이 구원을 받으려면 Чтобы один человек получил спасение, 하나님을 믿는 것은 당연한 것이고 естественно, что он должен веровать в Бога. 두 사람을 만나야 돼요. 두 사람. И должен встретиться с двумя людьми. 누구를 만나죠? Кого он должен встретить? 세례 요한을 만나야 되고 крестителя должен встретить. 그다음에 예수 그리스도를 만나야 а затем, 되죠. конечно, Иисуса Христа. 사람으로 표현하면 그렇다는 겁니다. Если вы в виде людей представить, вот так. 이거 다른 말로 하면 뭐죠? А если другими словами, как? 회개와 신앙이에요. 믿음이에요. То есть, смотрите, это покаяние и вера. 이해되셨죠? Понятно, да? 이 두 가지가 Вот эти два 없는 момента, 구원은 존재하지 않습니다. если не будут присутствовать, то никакого спасения нет. 회개만 한다고 해서 Или от того, что только покаялся. 그 사람이 구원받았다 이렇게 말할 수 없어요. Невозможно сказать, что этот человек получил спасение. 예수 그리스도를 믿어야만 되는 겁니다. 그래야 죄 용서가 이루어지는 거니까요. Иисуса Христа, и тогда состоится прощение грехов. 여기 사도행전 한번 찾아볼까요? Деяния давайте найдем. 사도행전 이런 말 있어요. Там такие слова есть. Деяния. 사도행전 19장에 보면은 19 глава, книга Деяний. 에베소에서 에베소에 와서 어떤 제자들을 사도 바울이 만났어요. Вот апостол Павел, приехав в Ефес, он встретился с учениками. 자, 근데
И вот некоторыми учениками, и во втором стихе 너희가 믿을 때 성령을 받았느냐? сказал им, приняли ли вы Святого Духа, уверовав? 우리는 성령이 있음을 듣지 못했다. Они говорят, мы даже не слыхали, что есть Святой Дух. 그러면 너희가 세례를 받았는데 도대체 무슨 세례 받았느냐? Хорошо, а во что же вы крестились, если вы говорите, что крестились? 무슨 세례 받은 거예요? То есть какое крещение? 요한의 세례를 받은 거예요. Иоанново крещение. 그러니까 죄에 대한 회개가 있는 겁니다. То есть покаяние насчет греха было. 그래서 바울이 И поэтому Павел сказал, 4절에서 무슨 в 얘기합니까? 4 стихе, о чем он говорит? 세례 요한이 내 뒤에 오시는 이를 믿으라고 이렇게 하지 않았느냐? Что Иоанн же Креститель сказал, чтобы веровали в грядущего, который придет после него. 이분이 바로 예수 그리스도다 그 말이에요. То есть во Христа Иисуса. 그래서 저희가 И вот 이 они, 말을 듣고 услышав это, 예수의 이름으로 세례를 уже 받았다. крестились во имя Господа Иисуса. 이렇게 돼 있죠? Вот так сказано, да? 자, 우리가 말하는 침례는 Поэтому в нашем понимании крещение, 지금 두 번째로 받은 이 세례를 얘기하는 то есть 거거든요. имейте в виду, вот это как раз второе крещение. 그러니까 요한의 세례 자체가 구원을 확증하지 않습니다. То есть само Иоанново крещение, да, оно не удостоверяет твое спасение. 회개의 세례인 거예요. А вот это только пока что крещение и покаяние. 우리 지난번에 Тот раз. 빠까야니하고 라스까야니의 Вот помните, 설명드렸죠. разбирали, да, смысл слова этих раскаивание и покаяние. 라스까니의 자체는 Само раскаивание, 구원이 아닌 거예요. это еще не спасение, да? 유다 생각해봐, 유다. Вспомним Иуда, вот пример Иуды. 유다가 얼마나 Насколько Иуда был, 뉘우쳤습니까? как 후회하고. он раскаивался, да? сожалел. 그러면 이 죄를 용서받아야 되기 때문에 예수께로 가야 되는데 А чтобы получить прощение грехов, он должен был дойти до Иисуса. 십자가가 아닌 다른 나무로 가서 목을 매잖아요. А он не пошел в сторону креста, пошел к другому дереву и там повесился. 내가 죄인이구나 하고 회개하고 Он покаялся, я какой грешник, такой грешник. 저기 절로 가면 어떻게 돼? 절 템플. А если пойдет он к какому-то храму, 부처 믿는 절로 가거나 ну, храм, буддийский храм пойдет, либо 알라 믿는 мечеть пойдет, он, 여기로 가면 무슨 소용이 있냐고요. Какой толк, вот что имеется в виду. 아무 효과가 없는 거예요. Никакого эффекта не будет. 예수 그리스도의 십자가로 나아가는 идти 것입니다. к кресту Иисуса Христа. 그 다음에 이제 성경에 예수님이 세례받는 장면을 자세히 Потом 기록했잖아요. Библия, да, подробно описывает сцену крещения Иисуса Христа. 예수님이 세례를 받을 필요가 전혀 없는 Ведь 분이잖아요. Иисусу не было надобности, да, абсолютно креститься у Иисуса. 아시죠? 마태복음. Вы же знаете, да, вот там, Матфей как раз. 마태복음 3장이에요. 3 глава от Матфея. 마태복음 3장에 보면은 3장 16절에 보면은 16절 17절입니다. 16-17 стихи читаем. И, крестившись, Иисус тотчас вышел из воды, и все отверзлись ему небеса, и увидел Иоанн Духа Божия, который сходил, как голубь, и не спускался на него. И сел глас с небес глаголющий: «Се есть Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение». 침례는 예수 그리스도의 죽음과 부활을 나타내는 거잖아요. Через крест, да, проявляется как бы смерть и воскресение Иисуса Христа. 그러니까 예수님이 침례를 받은 목적이 뭐겠어요? Для чего тогда Иисус крестился? Какая была цель его крещения? 자신이 이 세상에 오신 목적을 드러낸 거예요. Тем самым он показал цель, для чего он пришел в этот мир. 십자가에 죽으시고 부활할 것을 전제로 지금 받으신 거예요. Как бы заранее он, да, тем самым показывает, что им предстоит умереть и потом воскреснуть. Да? 예수님의 세례는 예수님의 죽으심과 부활하심을 나타내는데 미리 보여주는 건데. Крещение Иисуса Христа тем самым заранее показывает, да, его будущую смерть на кресте и воскресение. 물속에 들어가셨어요. Вот он вошел в воду. 십자가에서 피 흘리고 죽으실 것을 말하고 있는 거고. Тем самым говорится о том, что он будет
висеть на кресте, прольет свою кровь и умрет. 물에서 올라온 것은 А когда выходит из воды, 부활하실 것을 это 미리 보여주신 거잖아요. воскресение, да, что он заранее тем самым показывает, что воскреснет. 그 다음에 하늘이 열렸다고 돼 있죠. Написано, что 물에서 небеса, 올라올 때 하늘이 열렸다. когда он выходил из воды, отверзлись небеса. 그 전까지는 하늘이 닫혀 있었다는 얘기죠. Получается, что до этого небеса были закрыты. 하늘이 열렸다 무슨 말이에요? Что означает? Отверзлись ему небеса. 사람이 하나님께로 나아가는 새로운 길이 생겼다 그 말이에요. Это означает, что появился новый путь, через который человек идет к Богу. 이제 하나님과 화목할 수 있는 길이 생긴 거예요. Теперь возник путь, да, как он может теперь примириться с Богом. 하나님과 사람 사이에 막힌 죄의담이 이게 무너진 거잖아요. То есть вот эта преграда в виде греха, которая стояла между Богом и человеком, она просто разрушилась. 그때에 И тогда 성령이 임한 Дух 거잖아요. Святой, да, спускается. 예수님은 모든 그리스도인의 대표로서 지금 세례를 받으신 То 거거든요. есть получается, Иисус Христос, да, от имени всех людей в этом мире Он крестился. 이게 우리에게 이루어지는 일들이에요. Это то, что произойдет потом и у нас. 우리가 예수 그리스도와 함께 죽고 부활합니다. Когда мы вместе, да, умерли с Иисусом Христом и вместе совоскресли. 주님을 믿을 때 하나님과 화목하게 됐어요. 하늘이 열렸어요. То есть, когда мы уверовали, да, в Иисуса Христа, мы, небеса отверзлись, мы примирились с Ним. 복음을 믿을 때 성령이 우리 안에 오시잖아요. И когда уверуем в Евангелие, Дух Святой к нам приходит. 예수님 침례 받으실 때 물에서 올라오니까 하늘이 열리고 성령이 비둘기처럼 임했다고 돼 있잖아요. Христос крестился, да, отверзлись ему небеса, и как голубь спустился Дух Святой. 이렇게 되었을 때에 Когда вот это все произошло, 여기 17절에 있는 как 것처럼 написано в 17 하나님께서 стихе, 말씀하셔요. голос неба, да? 이는 내 사랑하는 아들이요 내 기뻐하는 자라. Когда Бог говорит: «Сей есть Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение». 예수 그리스도를 얘기하지만 Речь идет об Иисусе Христе. 동시에 И в то же время 예수 그리스도 안에 있는 우리를 말하는 говорится о 겁니다. нас, находящихся во Христе Иисусе. 하늘이 열리고 성령이 임했을 때 하나님이 우리를 보고 뭐라고 얘기하실까요? Когда отверзлись небеса и Дух Святой сошел, Бог, глядя на нас, что скажет? 이는 내 사랑하는 아들이요 내 기뻐하는 자라. «Сей есть Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение». 그래서 그리스도인은 Поэтому христиане, 하나님이 사랑하는 자고 하나님이 기뻐하는 자가 되는 거예요. возлюбленные дети Божии, в котором его благоволение. 이것이 기본적으로 기본적인 우리의 신분입니다. Это в основном наш статус перед Богом. 예수님이 그 세례를 받으실 필요 없었지만은 И не было надобности Иисуса креститься таким образом. 십자가를 앞에 두시고 Но он уже знал, что им придется идти на крест. 당신의 죽으심과 부활하심을 미리 보여줬고 Заранее показал свою смерть и воскресение. 예수 그리스도 안에 있는 자들도 И что те, кто находится во Христе Иисусе, 하늘이 열린 것처럼 하나님과 화목할 수 있는 길이 열렸고 как отверзлись небеса, открылся путь для примирения с Богом. 하나님의 사랑하는 아들, 기뻐하는 자녀라는 것을 분명하게 보여주신 И явно 겁니다. показывает, что мы тоже являемся детьми, возлюбленными Божьими, которым Его благоволение. 그러니까 여기 예수님 세례 속에 우리의 믿는 핵심적인 가르침들이 다 들어있어요. Поэтому крещение Иисуса Христа включается вот самая основная базовая суть веры нашей. 자, 그 다음에 예수님께서 Далее Иисус Христос 이미 세례를 받으셨는데 уже получил крещение, прошел через крещение. 당신의 받을 세례가 또 있다는 얘기가 성경에 Но в Библии написано, что ему еще нужно пройти через крещение, да? Ему еще предстоит пройти через крещение. 그게 무슨 말일까요? А что он там имел в виду? 이미 세례를 받았는데 Он же крещенный уже. 다시 받을 세례가 있다는 거예요. О чем же он говорит, что есть еще крещение, через которое... 누가복음 12장 12 главе от Луки. Лука, глава 12. 누가복음 12장 49절 50절 49-50 стихи. Стихи 49-50. Огонь пришел я низвести на землю, и как желал бы, чтобы он уже возгорелся. Крещением должен я креститься, и как я томлюсь, пока все сие совершится. 나의 받을 세례가 있다. Крещением должен я креститься. 그걸 이루기까지 다 내 답답함이 어떠하겠느냐 И 그랬잖아요. я так томлюсь, пока сие совершится. 여기서 말하는 받을 세례는 뭐예요? Какое же крещение он должен получить еще? 받을 세례. Каким крещением должен он креститься еще? 간단해요. Очень просто. 자,
예수님이 오셔서 Вот Иисус пришел, 과거에 세례를 받으셨잖아요. уже получил то крещение. 이거는 Но это 훗날 십자가 사건을 가리키는 거예요. указывает на крест, на события на кресте. 그 예수님은 사실 십자가를 향해서 가고 계셨던 건데. И получается, фактически Иисус направлялся в сторону креста. 그럼 내가 받을 세례는 뭐겠어요? Тогда о каком крещении он еще говорит тут? 바로 십자가에서 돌아가실 사건을 지금 얘기를 하고 있는 거예요. 돌아가실 사건. Он говорит о событии, когда он должен умереть. 이해되셨습니까? Так, вы поняли, да, суть? 예수님의 십자가를 처음에 예수님 자신의 세례로 미리 보여주신 거고. То есть заранее, когда он крестился, показал себя уже, через что он должен пройти. 지금은요. А вот сейчас он... 마찬가지죠. 곧 있을 십자가 사건을 지금 미리 말씀하신 거예요. Он говорит, что вот крещение, на самом деле, оно и состоится как 그래서 раз. 십자가에서 돌아가시고 부활하실 것을 지금 나의 받을 세례다 이렇게 말한 겁니다. И поэтому то, что он должен умереть и воскреснуть, он опять говорит, что вот этим крещением должен я креститься. 자, 요한복음 4장. Иоанна 4 глава. 요한복음 4장 1절 2절입니다. 1-2 стихи. 4 глава от Иоанна, 1-2 стихи. Когда же узнал Иисус о дошедшем до фарисеев слухе, что он более приобретает учеников и крестит, нежели Иоанн, хотя сам Иисус не крестил, а ученики его. 자, 여기 예수님의 제자들에게 세례를 베푸는 것을 허용하셨어요. То есть Бог допустил, да, чтобы он более приобретал учеников и крестил. 이건 예수님이 세례를 베푸신 게 아니지만 예수님이 베푼 것처럼 소문이 난 거죠. То есть хотя сам Иисус не крестил, но слух пошел, будто бы он крестит. 왜 제자들에게 세례를 허용했느냐, 세례 주는 걸 허용했느냐 그 말이죠. Вот почему допустилось, да, чтобы он это крестил учеников? 예수님이 메시아로서 будучи мессией, 돌아가실 것이기 때문이에요. он должен умереть, вот поэтому. 그래서 이 제자들이 세례를 줬던 거는 и то, что он крестил учеников, 예수님이 지금 살아계시잖아요. то есть он же Иисус живой сейчас. 근데 죽으실 그리스도를 받아들인 것을 전제로 세례를 받았던 거다 그 말이에요. И получается, они крестились как знак того, что Иисус должен умереть. 이해되셨습니까? Надеюсь, вы поняли. 자, 우리는 이미 구속을 완성하신 이후에 그것을 믿고 세례를 받잖아요. Уже после совершения искупления, уже потом мы узнали об Иисусе, уверовали и потом 그런데 예수님이 крестились. 살아계시는데 А когда Иисус был еще живой, 제자들이 침례를 베푸는 걸 허락했어요. то есть Иисус допустил, чтобы ученики крестили. 이거는 예수님이 십자가에 구세주로서 돌아가시는 것을 전제로 하고 Это знак того, что Иисус как Мессия должен умереть на кресте. 그리고 세례를 베푼 거예요. И потом 세례를 베푼 знак этого крестили. 그 은행에 여기도 그거 있나 모르겠네요. 뭐 어음 같은 거 어음을 뭐라 그래요? Лозунг. 어음이 말이 좀 어렵다. 내가 몇 월 며칠에 돈 얼마를 이 종이를 가진 사람에게 주세요 하는 거 표 있잖아요. 약속한. Ну, да, и как бы обещание, да, вот пишут такое, что вот такое-то число, такое-то, ну, такой-то даты, я должен деньги вернуть или что? 예, 그러면 그 종이, 그 사인된 종이 들고 가면 그 사람에게 돈 줘야 되잖아요. И с этого 은행에서. 그런 제도가 없습니까? 여기는? У нас такой расписки нет, да, чтобы банк этим занимался. Расписками. Это, наверное, вексель. 뭐라고요? Вексель. И с этим. 있어요. 마찬가지로. То же самое. 지금 요 제자들이 세례를 베푼 것이 то, что крестили сами ученики, не Иисус. 마치 그와 같은 거예요. Похоже было на это. Похоже, пусть будет это вексель. 주님이 십자가에서 돌아가시고 부활하실 것을 что Иисус должен умереть на кресте. 미리 약속하고 세례를 베푼 거다 그 말이에요. Как бы заранее он об этом обещает, и поэтому крестили. 우리가 받는 세례와 같아요. То есть схоже с нашим крещением. 근데 요한의 세례하고 제자들의 세례는 다른 겁니다. Но все же Иоанново крещение, да, и крещение учеников отличается. Как ученики крестили.
세례 요한이 세례를 베풀었다는 건 잘 알아요. Мы хорошо знаем, что Иоанн Креститель сам крестил. 근데 예수님의 제자들이 예수님이 살아계시는데 세례를 베풀었다는 건 우리가 잘 모릅니다. Ну, не очень нам понятно, да, здесь не очень хорошо знаем, что ученики Иисуса Христа при жизни Иисуса крестили. 처음 듣는 사람도 있을 수 있어요. Может быть, кто-то впервые это слышит. 근데 성경은 분명하게 Но Библия тут ясно говорит о том, что 예수님이 хотя сам Иисус не 제자들을 крестил, 통해서 세례를 베풀었다고 지금 이렇게 돼 а 있는 거잖아요. ученики Его. 자, 그래서 이거는 우리가 받는 세례와 같다. И это схоже с нашим крещением. 그래서 이제 현재 우리 시대는 Правда, в наше время, 구원받은 이후에 после получения спасения, 우리는 세례 받습니다. мы крестимся. 이게 이제 성경적인 거예요. Это будет основано на Библии. 보세요. 방주에 들어가고 Когда вошли в ковчег 그 уже, 다음에 홍수 통과해요. а потом прошли через потоп. 그 다음에 홍해 바다를 Прошли 통과하는 через... 것도 То 마찬가지예요. же самое это прохождение через Красное море. 그것도 세례의 그림자였던 Это тоже 거죠. прообраз 두 개 крещения. 나오잖아요. Вот о двух крещениях идет речь. 그래서 우리 시대는요. А в наше время 세례가 먼저가 아니고 구원이 먼저입니다. сначала спасение, а потом крещение, а не наоборот, да? 그 다음에 세례잖아요. Потом уже после спасения 자, крещение. 그러면은 여기서 Тогда здесь 유아 세례가 배제가 되는 거예요. 유아 세례가. потом детское крещение исключается. 이해되셨어요? Понятно, да? 구원 후 침례니까 После спасения нужно креститься. 유아 세례가 들어설 자리가 없는 거예요. Там негде места, нет места для детского крещения. 출생 후에 그건 세례잖아요. А вот после рождения, там, когда 아니, крестят, 출생 태어난 다음에 세례 애들은 ну, после рождения же детей крестят. 맞죠? 구원 후 세례가 아니잖아요. Не после же не после спасения, а после рождения крестят. 근데 이제 не то. 유아 세례를 최초로 언급하고 받아들이는데 크게 영향을 미친 사람은 어거스틴이에요. Августин как раз оказал большое влияние, да, на то, что вот первый почти признал детское крещение, поддерживал эту идею. 그래서 그 동서 교회가 분리되기 전에 Еще до разделения церкви на восточную и западную. 이미 유아 세례가 있었고 уже практиковалось детское крещение. 교회가 갈라졌어도 и несмотря на то, что церковь уже разделилась, 이것이 당연한 전통으로 자리를 잡았던 все равно 거고 эта традиция сильно поддерживалась. 오늘날 개신교에서조차도 на сегодняшний день 유아 세례를 받아들입니다. даже где-то протестантские церкви, да, они поддерживают идею детского крещения. 이게 작은 문제가 아니고요. Но ведь это же не маленькая проблема. 교회 안에서 크게 스캔달이 됐던 문제죠, 이게. Это же вопрос вызвал какой-то большой скандал когда-то в церкви. 아나밥티스트들은요. Вот были анабаптисты. 그러니까 종교 개혁을 할 때에 То есть когда была религиозная реформация, 루터, там были Лютер, Кальвин, Zwingli 이런 사람들이 вот 종교 개혁의 이제 리더들이었잖아요. Они были лидерами, да, как раз это религиозной реформации. 근데 이 사람들은 전부 다 유아 세례를 다 인정합니다. И они все как раз признавали детское крещение. 근데 유아 세례가 성경적이 아니다라고 주장하는 사람들이 아나밥티스트거든요. Как раз анабаптисты, да, они настаивали на том, что детское крещение не соответствует Писанию. 그래서 아나라는 말이 다시라는 말이 То есть анабаптист это вновь. 다시 세례 받는 주의. Что когда 뭐냐면은 유아 세례를 받았는데, когда вот второй раз крестились, допустим, детское крещение уже было. 거의 성경과 다른 거예요. А что-то не то, оказывается, отличается, они поняли, в чем ошибка. И после рождения свыше они опять крестились. Получается, в их жизни два раза было крещение. Вот поэтому, кто вот понимал, вот это, что неправильно, ну, то есть детское крещение, это были анабаптисты. 유아 세례를 인정하지 않으니까 크게 미움받을 일이죠. Конечно, если не признается детское крещение, это вызывало большую ненависть со стороны окружающих. 크게 세력을 가진 사람은 И поэтому имеющие большую власть люди в то время, 카톨릭이라든가, будто католики, 정교라든가, православные, 그다음에 프로테스탄트잖아요. и даже протестанты. 요 세 그룹으로부터 전부 다 반대를 받는 거예요. Вот эти три группы сильно преследовали анабаптистов. 그러니까 이제 이렇게 되니까 И когда так получилось, 누가 교회의 지체가 되느냐 이렇게 했을 때, когда стал вопрос, а кто же становится членом церкви? 자, 과거에는 если раньше 유아 세례 받은 자 모두가 교회의 지체였어요. все
которые крестились в детстве, да, детское крещение, они автоматически становились членами церкви. 세례라는 것이 어떤 의미가 됐냐면은 종교개혁 전에는 еще до религиозной реформации вот это крещение какой смысл имел? 그리스도인이라는 하나님 나라의 백성이라는 증거가 되고 это доказывает, что ты стал народом Царства Божьего, что ты христианин. 자기가 소속된 나라의 백성이라는 증거가 되는 거예요. И то, что доказательство того, что ты являешься гражданином вот этой страны, где ты живешь. 자연스럽게 그렇게 됐으니까 어마어마한 거잖아요. Это естественно так все стало, и поэтому это большая проблема была, когда пошли против. 독일에서 태어나면 если ты родился в Германии, 독일 국민이에요. ты уже гражданин Германии. 침례를 받아서 но то, что ты еще крестился, 교회 등록이 됐어요. ты уже становишься, регистрируешься в церкви. 그러면 그 나라의 국민이고 동시에 하나님 나라의 백성이 되는 거죠. Получается, ты уже гражданин и того государства, и гражданин Царства Небесного. 이건 당연한 것이었어요. 당연한 거. 오랫동안. Естественно, да еще долгое время. 거의 1000년을. где-то почти 1000 лет. 이게 на протяжении 1000 лет. 온 유럽 전체에 이게 당연한 거였는데. считала, что это естественно. 아나바프티스트들이 그게 아니라고 얘기를 했으니까. А когда стали анабаптисты противиться этому. 프로테스탄트에게도 박해를 받고. И поэтому и гнали и еще протестанты. 카톨릭에게도. и католики. 정교회에게도. и православные. 이 아나바프티스트들이. вот такие были анабаптисты. 그들은 교회는 거듭난 사람들로만 이루어진다. Они считали, что церковь состоит только из рожденных свыше людей. 이게 당시에 이제 в то время это было 죽일 죄예요, 죽일 죄. За это должны были их убить, за этот грех, то, что они высказывались так. 근데 그 말이 옳았던 거거든요. Но ведь они же были правы. 그 말이 옳습니다. 성경적인 реально правы, и это по Библии. 그래서 이 세례의 문제가 этот вопрос крещения 여러 가지 그 교회 가운데서 그 분쟁을 일으켰던 거예요. вызывал разные разделения в церкви. 자, 그다음에 세례를 어떻게 받을 것이냐. Теперь как креститься? Как? 성경은 물 속에 들어갔다가 나오는 거. В Библии говорится о том, что нужно войти в воду и выйти из воды. 죽음과 부활을 얘기를 해요. символизирует смерть и воскресение. 그래서 침례 받을 때 물 속에 다 잠기는 거예요. И поэтому, когда ты проходишь крещение, тебя погружают полностью в воду. 어떤 사람은요? А кто-то 저한테 이렇게 얘기하더라고요. Не помню, так сказал. 침례를 했는데 Он говорит, крестился, говорит. 머리카락이 안 들어갔어요. Но это волос один остался на поверхности, не вошел. 그 침례 받은 거예요, 아니에요? Это я крестился тогда или нет полностью? 머리카락이 안 들어갔어요. волос не зашел туда полностью. 여러분, 너무 엄격하게 чересчур строго, наверное, не надо 너무 엄격하게 그런 것들을 따지지 마세요. смотреть на это, да, чересчур прямо радикально. 물 속에 들어갔다가 나온 거니까. Главное, что ты вошел в воду, окунулся и вышел. 이상적인 것은 머리카락까지 다 들어가면 좋겠지요. Конечно, идеально, чтобы все волосы полностью зашли, ты погружен был полностью. 물에 뜨는 가벼운 머리카락을 어떻게 할 거예요? Ну что делать с волосом, который не захотел войти в воду, был на плаву? 너무 지나치게 구별을 하다가 보면. И когда чересчур углубляешься, начинаешь разделять, 늘 말썽, 분쟁이 생기는 вот 거예요. всегда возникают какие-то споры. 머리카락 하나 안 들어갔다고 해서 그 침례가 그러면은 뭐 잘못된 거냐 그 말이에요. Что неправильно тогда было крещение, вопрос. 그래서 우리는 너무 지나치게 엄격한 태도를 조금 피할 필요가 있어요. Это стоит избегать вот слишком строгой оценки какой-то. 침례 자체가 본질적인 문제가 아니에요. Потому что само крещение не является существенным вопросом нашей веры, понимаете? 구원받은 게 본질이에요. Наоборот, получение спасения является сутью всего. 침례를 안 받아도 от того, что человек не крестился, 천국에 가는데 아무 문제 없어요. проблем нет никакой, чтобы он попал в Царство Небесное. Он войдет туда. 그래서 비본질적인 거를 가지고 너무 지나치게 따질 필요는 없다는 얘기입니다. И не надо слишком цепляться за несущественное. 침례 받은 자만 천국에 간다고 그 지나치게 얘기해도 안 되는 거죠. Нельзя также крайне радикально говорить, что только крещенные войдут в Царство Небесное. 십자가의 강도는 어떻게 해요? А что тогда делать с этим разбойником, висящим на кресте? Его же не крестили. 그거 어떻게 해야 되죠? А что с ним? 천국에서 못 만나는 거예요? Что мы не встретимся с ним в Царстве 주님이 너 낙원에 있을 거라고 했는데. Если Господь сказал, ныне же будешь в раю. 많은 그러니까 이렇게 성경과 다른 갈등이 충돌이 생기는 거예요. Поэтому если вот так рассуждать, да, чересчур, тогда всякие споры, разногласия появятся. 구약의 성도들은 어떡할 거예요? А что делать с ветхозаветными святыми? 구약의 성도들 침례 안 받았는데 어떡할 거예요? Они не крестились, ветхозаветные святые. 천국에서 우리가 못 만날까요? Что не встретимся с ними в Царстве Небесном? 그래서
구원 받으면 침례를 받는 것이 당연한 가르침이지만 это естественно учение правильное, да, после крещения, то есть после спасения ты крестишься. 천국의 문제는 а вопрос Царства Небесного 구원과 관련이 있는 거예요. 침례와 관계가 되는 것이 아니에요. с вопросом спасения, а не с крещением. 그래서 어떤 모임에서는 а в каких-то собраниях 약세라 그러죠. 물 뿌리는 거. он когда окропляет водой. 이래가지고 죽겠어요? И что? 물 뿌려가지고 죽겠냐고 사람이. его, можете его ветхое я умереть. 또 저 누구예요? 구세군 있잖아요. армия спасения еще есть. 그 사람들은 큰 깃발 они тут берут большое знамя, 그걸 세례로 하거든요. и они начинают вот так вот махать. 물하고 아무 상관도 없잖아요. говорят, что это есть крещение, не имеет никакого отношения к воде. 근데 그런 형식들을 가지고 있는 거예요. такие у них формальности есть. 그래서 현재 우리가 이제 하고 있는 침례라는 거는 поэтому крещение, которое мы сейчас проводим, 바티조 물 속에 잠기는 거예요. это означает баптизм, то есть мы входим в воду. 그래서 구원받은 다음에 세례 받는다. 성경은 이렇게 얘기하고 있습니다. Библия так учит, что нужно только после получения спасения креститься. 마태복음 28장. От Матфея 28. 19절 20절입니다. 19-20. Последние два стиха. Итак, идите, научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа, уча их соблюдать все, что я повелел вам. И сей, я с вами во все дни до скончания века. Аминь. 여기 분명하게 제자를 삼는 것이 먼저죠. Во-первых, нужно научить все народы. Это означает, чтобы вы приобретали учеников, а затем уже крещение. 그래서 성경의 순서는 매우 정확하다. Поэтому четкий порядок Библии соблюдается. 자, 그런데 우리가 구원을 받을 때 세례를 받잖아요. Но вот мы, да, когда получаем спасение, идем на крещение. 구원 받을 때 세례를 받는다. 그 말이 무슨 말이에요? Что означает, когда получаем спасение и крестимся? 회개하고 복음을 믿을 때, когда человек покаялся, уверовал в Евангелие, 그거 자체가 세례예요. само уже это и есть крещение. 무슨 세례입니까? только какое крещение? 성령 세례예요. 성령 крещение 세례. Духом Святым. 이해되셨습니까? Вы понимаете, да? 회개하고 복음을 믿을 때 성령으로 인친다 그랬잖아요. Так что написано, когда мы покаемся, уверуем в Евангелие, тогда запечатлеваемся Святым Духом. 그래서 이것이 영혼의 세례를 받는 겁니다. Это будет крещение души нашей. 성령 세례고요. Или говорит крещение Духом Святым. 이게 이루어진 사람이 И когда у этого человека все это произошло, 외적으로 믿음을 드러내기 위해서 물 세례를 받는 거예요. внешне, чтобы показать свою веру, он идет на крещение. 이해되셨죠? Понятно, 그러니까, да? На водное крещение. 순서를 따지면 если по порядку смотреть, 성령 세례가 먼저예요. Сначала крещение Духом должно быть. 믿을 때. когда человек уверует. 그 다음에 затем 이 믿은 사람이 물 세례입니다. Верующий человек идет на водное крещение. 가끔 이것도 혼동하는 분들이 있더라고요. Просто есть люди, которые иногда путаются. 성령 세례 다음에 물 세례입니다. После этого крещения Духом идет водное крещение. 자, 세례의 의미는 뭐 제가 굳이 얘기할 필요가 없는 것 같고요. Не будем подробно останавливаться на значении крещения. 구약 시대의 세례의 대표적인 모형 그러면은요. Вот когда мы скажем, да, в ветхозаветное время, что было прообразом крещения? 지난 시간에 얘기한 것처럼. Ну, как мы в тот раз упоминали уже. 홍해 바다를 벗어난 거죠. Это когда они вышли через Красное море. 순서는 이거예요. Порядок следующий. 6월절 어린 양의 피를 경험하고가 먼저예요. Нужно пережить вот эту пасхальную ночь, кровь агнца, потом уже идти. 6월절이 먼저입니다. Сначала пасхальная ночь. 그 다음에 홍해 바다 들어간 거예요. Потом они вошли в это море. 그래서 침례에 대한 변론이 생겼을 때에 когда возникает спор насчет крещения. 여기 6월절과 홍해 바다 통과 이런 그림으로 얘기해 주는 것이 훨씬 이해가 쉬워요. намного будет понятнее, если вы приведете вот эти примеры, да, как пасхальную ночь люди переживают, потом идут к морю. 베드로전서 3장에 1 Петра 3 главе 우리가 지난 시간에 찾아봤는데 тот раз мы уже искали. 노아의 홍수가 세례의 그림자라는 거예요. То, что потоп Ноева и было как раз прообразом крещения. 베드로전서 3장 한번 봐보세요. 1 Петра 3 глава. 1 Петра глава 3. 20절, 21절. 20-21 стихи. Некогда непокорным, ожидавшему их Божию долготерпению, во дни Ноя, во время строения ковчега, в котором немногие, то есть 8 душ, спаслись от воды. Так и нас ныне, подобно своему образу крещения,
и плотской нечистоты омытие, но обещание Богу доброй совести спасает воскресением Иисуса Христа. 자, 이 사람들은 вот эти люди, 자, 여기 보면은 смотрите здесь. 여기 그들이 누구예요? некогда, это кто такие? 19절에 옥에 있는 영들이에요. 옥에 있는 영들. которые упоминаются в 19 стихе. Духи в темницах. 하나님의 백성인데 То есть были Божьим народом, 타락한 자들이에요. но падшие были. 그러니까 구원은 받았는데 хоть и получили спасение, 세상과 죄와 하나가 돼서 혼합돼서 살았던 사람들이에요. они шли на компромисс с этим миром, с этим грехом, смешались. 근데 홍수 있기 전의 사람들입니다. Это люди, которые еще до наступления потопов жили. 그래서 20절에 그들이 И вот 20-м некогда 노아 방주 예비할 동안에 во время строения ковчега 그때 하나님이 오래 참고 기다리실 때 순종 안 했던 사람들이다 이렇게 돼 있잖아요. Когда Бог долго терпел, когда эти люди, они были непокорны. 그러니까 여기 있는 옥이라는 거 19절에 옥이라는 거는 지옥을 말하는 게 아니에요. Опять напоминаем, что темница 19 стихе это не ад. 어디에 있는지 모르겠지만 местоположение неизвестно. 구원을 받았는데 Но вот речь идет о спасенных людях. 순종하지 아니한 사람들. За непокорность они. 홍수가 있기 전에. До еще потопа. 홍수 이후의 사람을 얘기하는 것도 아니에요. Там не идет речь о тех, которые после потопа. 그들을 한 장소에 가두어 뒀다 그 말이잖아요, 지금. Вот собрал их в одном месте. 자, 그래서 하나님이 순종치 아니하는 자들을 가둬뒀는데 вот непокорных людей ему 홍수 심판을 했어요. Потом был суд этим потопом. 홍수에서 살아남은 사람은 8명이었어요. 8 человек всего выжили из этого потопа. 근데 물은 А вот вода 예수 그리스도의 부활하심으로 말미암아 너희를 구원하는 편이고 세례라 그랬잖아요. так и нас на неподобным образу крещение. 그래서 이 홍수 자체가 바로 세례의 그림자였다 그 말이에요. То есть сам потоп был как раз прообразом крещения. 자, 여기 4장 6절 먼저 한번 봐봐요. Теперь посмотрим 4:6 сначала. 죽은 자들에게도 복음이 전파되었다. Ибо для того и мертвым было благовествуемо. 죽은 자들이 누구예요? А кто тут мертвые? 여기 죽은 자가 누구죠? Так, мертвые это кто за люди тут? О ком идет речь? 19절의 사람들이에요. 19절, 3장 19절의 사람들. 3:19 прочитали. Вот 옥에 있는 영들을 얘기하는 거예요. 이해되셨어요? Духи, находящиеся в темнице. Понятно, да? 자, 죽은 자들에게도 복음이 전파가 됐다. Это поэтому и мертвым было благовествие. 그러니까 예수님이 지옥에 간 게 아니고 То есть Иисус не в ад сошел. 노아 홍수 전에 하나님의 백성인데 불순종하는 자들을 모아둔 그 옥에 갔다 그 말이에요. Он пошел в эту темницу, то место, где Бог собрал еще до потопа людей, которые были непокорны. 그들에게 복음을 전했다는 Вот им 거잖아요. Иисус сошел и благовествовал. 그래서 영으로는 하나님처럼 살게 하려고 육체는 심판을 받았지만은 хоть и плоть была судима их, но чтобы по духу, да, они жили по Богу духом. 그러니까 노아 시대에 Поэтому во времена Ноя 노아 8만 하나님을 믿었던 게 아니에요. не значит, что только 8 человек веровали Богу. 그 밖에 셋의 후손 중에서 많은 사람들이 믿었는데 помимо них многие люди из потомка Сифа веровали Бога. 그 창세기 6장에 있는 것처럼 как написано в Бытие 6 главе 사람의 아들들과 сыны Божьи, когда 하나님의 아들들과 사람의 딸들이 혼자 혼합해 버린 거예요. 섞여버린 거예요. сыны Божьи женились на дочерях человеческих. 믿지 않는 자와 멍에를 같이 메고 살았다 그 말이에요. То есть они надевали одно же ярмо с неверующими людьми и жили. 불순종입니다. Это непокорность. 세상 사람처럼 살았던 거니까. Поэтому жили как мирские люди они. 육체로 심판을 해버린 거예요. Поэтому Бог их плоть осудил. 그리고 영은 подверг суду. 옥에 가둬뒀다는 거잖아요. А вот дух их поместил в 이건 지옥이 아니에요. темнице, не в аду. 홍수 전의 사람들이에요. Это люди до потопа. 예수님이 돌아가시고 когда Иисус умер, 이들에게 가서 복음을 전한 거예요. ним сошел и 모든 죄를 사했다는 것을 전한 거예요. 예수님의 피로. что я кровью своей простил все грехи 그래서 людей. 영으로는 그들이 하나님처럼 산다. 이들은 구원자들이었던 겁니다. Жили по Богу духом. Это говорит о том, что это были спасенные люди. 자, 어찌됐든 이거 조금 항상 문제가 되는 오해를 불러일으키는 구절이니까 정확하게 하는 게 좋고. 자, 그다음에 제가 오늘 보고 싶은 건 21절에 또 이런 게 있어요. 21절, 3장 21절에 3:21 Петра. 하반절에 보면 육체의 더러운 것을 제하여 버림이 아니요
не плотской нечистоты о мытии. 육체의 더러운 것이 뭐예요? Что такое нечистоты о мытии? 죄. Речь плотской. Речь идет о грехе. 죄성입니다. 죄성. Греховная сущность. 이걸 없애는 것이 아니다 그 말이에요. Но не это будет удаляться. 그럼 하나님이 어떻게 하셔요? Что же тогда Бог делает? 육체의 더러운 죄성은 그대로 놔두고 Так и оставляет это плотской нечистоты о мытии. 선한 양심이 하나님을 향해서 찾아간다 그랬잖아요. Но обещание Богу доброй совести. 여기 доброй совест는 구원받은 양심이에요. Добрая совесть – это спасенная совесть. 그래서 새롭게 된 양심. Вот обновленная совесть уже человека. 하나님을 순종하고 하나님을 추구하는 양심이거든요. По этой совести он, значит, следует за Господом. 이 양심을 따라서 우리가 살아가는 거예요. 말씀에 순종하며 살아가는 거예요. Мы тоже вот живем по этой доброй совести, послушанию Слову. 구원받으면은 다시는 죄를 안 짓는다라는 그런 엉터리 얘기를 우리가 абсурдные вещи, что когда человек получает спасение, никогда больше не грешит. 그걸 거절할 때 좋은 게 뭐냐면 И чтобы вот противостоять этому, знаете, хороший вариант. 21절 이 말씀이에요. Вот 3:21 берите пример. 더러운 것을 죄해버린 것이 아니다. 그대로 남아있다 그 말이에요. 더러운 것은. Не плотской нечистоты о мытии. Греховная сущность так и остается. 다만 새로워진 양심을 따라서 дает Богу обещание, 하나님 말씀에 순종하고 살아가게 하셨다. по доброй совести будешь жить по Слову Божьему. 이해되셨습니까? Понятно, 이거 중요한 내용입니다. 사실은. Кстати, это очень важное содержание в 21 стихе. 자, 그래서 이런 것, 노아의 홍수도 그림자였다는 것. Это то, что потоп Ной тоже было связано. 히브리서 이게 이제 히브리서 6장하고 연결돼 있어요. 제가 자주 얘기했던 건데. говорили об этом Евреям 6 главой. 여기 보면 6장 1, 2절 다시 한번 읽어봅시다. Давайте еще раз почитаем 6 главу Евреям, 1-2 стихи. Посему, оставив начатки учения Христова, поспешим к совершенству и не станем снова полагать основания обращению от мертвых дел и вере в Бога, учение о крещениях, о возложении рук, о воскресении мертвых и о суде вечном. 자, 여기 이렇게 이해하면 돼요. Давайте вот так понимать. 그리스도 도의 초보를 버리고 도의 초보가 뭐예요? Оставив начатки учения. Что означает начатки учения? 1장부터 5장까지 쭉 얘기해온 구약의 모형들을 얘기하는 겁니다. Здесь имеется в виду вот этот прообразы Ветхого Завета, о котором хорошо написано с 1 по 5 главы к евреям. 이것이 도의 초보예요. Вот это и есть начатки учения. 구약의 모형들. Все эти прообразы ветхозаветные. 그리고 и 죽은 행실을 회개해야 된다. 구약에도 있었어요. Что нужно покаяться в мертвых делах. Это в ветхозаветное время было. 그 다음에 하나님께 대한 신앙 있어요. 구약 성경에. Вера Бога тоже была у них. 세례도 있어요. И крещение было. 안수도 있어요. крещение, возложение 죽은 자의 부활도 구약 때 가르쳤어요. И учили также о воскресении мертвых. 영원한 심판에 대한 교훈도 가르쳤어요. И о суде вечном их учили. 이건 다시 닦을 필요가 없다 그 말이에요. Имейте в виду, что не надо 이미 그 충분히 가르쳤다는 거잖아요. возвращаться уже вдоль было сказано об этом. 여기에서 세례 드리라고 나오는 거예요. И вот здесь мы встречаемся со словом крещение ях. 어떤 주석을 찾아봐도요. Где бы вы ни находили пояснения, комментарии, 이걸 정확하게 설명하는 데가 거의 없어요. Я не нашел, что вот четко объясняли, почему во множественном числе. 없습니다, 여러분. Нет, я не нашел. 근데요, 우리가 배웠잖아요. Но мы же знаем уже. 홍해바다. Это, во-первых, когда Красное море прошли. 노아의 홍수 사건. И потом события с Новым 성경은 потопом. 이것이 세례의 그림자라고 그랬거든요. Библия же вот как раз это и говорит, что это прообразы крещения. 크게 이 두 가지가 나와 있어요. Вообще два больших пункта тут. 그러니까 구약의 모형적인 세례들 이걸 얘기하는 거예요. Поэтому вот эти образы крещения в ветхозаветном времени, вот поэтому во множественном числе идут. 그래서 세례 드리라고 얘기를 한 겁니다. Поэтому сказано учение о крещении. 자, 그다음에 여기 보면은 이제 어찌됐든 모형적인 것은 구약의 모형적인 것은 버리고. Итак, нужно оставить все, что относится к образам ветхозаветного времени. 회개, 신앙, 세례, 안수, 부활, 심판 이것에 대한 것들은 다시 털을 배울 필요가 없다 그 말이 이미 충분히 얘기했다 그 말이에요. Не надо уже опять возвращаться, да, уже вдоль сказано вот эти о крещениях, возложении рук, воскресении. 그럼 뭐가 남아요? Тогда что остается? 완전한 대로 나아가라. Нужно идти уже к совершенству, совершенному. 완전한 것. Что такое совершенство? 예수 그리스도. Это Иисус Христос. 구약의 모형들은 전부 다 예수 그리스도를 가리키는 거였잖아요. Ветхозаветные образы, они же все указывали только на Иисуса Христа. 그래서 여기
Поэтому 6장 1절에 그리스도의 도의 초보를 구약의 모형하고 메모를 해두세요. 구약의 모형. можете в первом стихе, да, 6 главы написать, вместо оставив начатки учения, сверху прообразы, ветхозаветные прообразы. 예수 그리스도에 대한 모형입니다. Это ветхозаветные прообразы об Иисусе Христе. 그다음에 완전한데. И поспешим к совершенству. 예수 그리스도예요. 십자가예요. Это Иисус Христос рядом поставили, крест его. 이렇게 이해를 해야 됩니다. Вот так понимаем первый стих. 그래서 여기 잘 이해해 두는 게 필요해요. 신약 시대의 세례는요. А в новозаветное время крещение. 세례 하나라고 얘기되어 있습니다. Там же в единственном числе всегда идет, да? 에베소서 4장 5절. Ефесянам 4:5 посмотрим. Ефесянам 4 глава 5 стих. Один Господь, одна вера, одно крещение. 여기 одна крещение 그랬잖아요. Одно крещение. 근데 히브리서 6장에 И когда люди читают 6 главу, 복수로 적어져 있잖아요. во множественном числе, да, к евреям, во множественном числе. 그러니까 이게 충돌이 되는 것처럼 느껴지는 거예요. Кто-то сталкивается с этим, думает, что это такое, не могут понять. 근데 사실은 우리가 이해한 대로 이해하면 정확하게 이해가 되게 돼 있어요. четко понимание, как мы понимаем. 여기 세례도 하나입니다. Крещение тут одно. 그러니까 세례가 하나다 무슨 말이에요? А что означает одно крещение? 예수 그리스도께서 물에 들어갔다가 올라오신 것처럼 딱 그 한 가지 세례를 얘기하는 거예요. 다른 세례 없어요. Об одном виде крещения, вот как Иисус, да, погрузился, был погружен в воду и вышел оттуда. 자, 그다음에 затем 제가 그 세례는 비본질적이다. И как я говорю, что крещение является несущественным вопросом. 무슨 얘기냐면, что я имел в виду, чтобы вы правильно поняли? 복음과 세례 중에서 вот если взять вот благую весть и крещение, 뭐가 더 중요해요? что же важнее тут при этом? 뭐가 더 중요합니까? что является важным? 둘 다 우리에게 필요한 거지만, они оба нужны нам, нужны. 복음은 본질적이고 핵심적인 거예요. Но благая весть относится к существенному, да? именно важным. 근데 세례는 비본질적이다 그 말이에요. менее существенным, несущественный вопрос. 복음이 세례보다 훨씬 더 중요해요. Поэтому благая весть намного важнее, чем крещение. 세례가 필요하지만 крещение-то нужно. 복음보다 더 중요하진 않아요. Но нельзя его ставить выше благой вести. Менее оно важно. 이런 것이 고린도 교회의 문제가 됐었거든요. из-за этого как раз проблемы были в церкви Ефесии. 고린도전서 1장 17절. 1 Коринфянам 1:17. 1 Коринфянам 1 глава 17 стих. Ибо Христос послал меня не крестить, а благовествовать, не премудрости слова, чтобы не упразднить креста Христова. 사도 바울을 보내신 것은 세례를 주도록 하기 위한 것이 아니고 복음을 전하게 하기 위해서였어요. Павел говорит, что Христос его послал не крестить, а благовествовать. 그래서 복음의 강조점이 있는 겁니다. Поэтому подчеркивает важность благовестия. 이해되셨죠? Понятно. 자, 그럼 이거 생각을 해봐야 돼요. Теперь давайте подумаем о следующем. 구원을 받았는데 вот получил человек спасение. 세례를 받은 사람하고 안 받은 사람은 무슨 차이가 있을까요? В чем будет разница между крещенным или не крещенным и не крещенным? 무슨 차이가 있어요? Вот они оба, 둘 다 천국 가는데. оба спасенные, вроде оба идут в Царство Небесное. А в чем же разница? Вот один крещенный, второй нет. 무슨 차이가 있죠? Вы видите разницу? 이거 중요한 차이가 한 가지 있어요. Есть одна важная разница. 자, 보세요. Вот смотрите. 구원을 받았다 그 말은 получил спасение, это означает 성령 세례를 받았다는 말이거든요. что он крещен Духом Святым, да? 믿을 때에 성령으로 세례를 когда 받아요. уверовал, да, Бог крестил его Духом Святым. 그럼 성령 세례는 우리에게 어떤 결과를 가져다 줍니까? хорошо, вот крещение Духом Святым, какие результаты нам дает? 고린도전서 12장 1 Коринфянам 12 глава 13절 13 стих. 12 глава, стих 13. Ибо все мы одним духом крестились в одно тело, иудеи или эллины, рабы или свободные, и все напоены одним духом. 성령 세례를 받아서 한 몸이 되었다 그랬잖아요. Вот получили мы, крестились, да, и стали духом, и крестились мы в одно тело, стали одним телом. 그럼 한 몸이 뭐예요? А что означает одно тело?
그리스도의 몸된 교회를 얘기하는 겁니다. Речь идет о церкви, являющейся телом Христовым. 근데 성경이 아까 에베소서 4장에 как недавно мы читали Ефесянам 4 главе, 교회도 하나요 그랬어요. и церковь одна сказано. 아니 교회가 모스크바 교회, 벳제르 교회 수도 없이 많은데 왜 하나라고 그래요? Огромное количество церквей, почему сказано, что одна церковь? Почему одна церковь? 이게 뭐냐면 То есть это речь идет о том, 그리스도의 몸을 얘기하는 거예요. 그리스도의 몸. говорится о теле Христова. 그리스도의 몸으로서 교회를 얘기하는 겁니다. Говорится о церкви, представляющей тело Христова. 여기 누가 들어가요? И кто входит в эту церковь? 처음 구원 받은 사람부터 Начиная от первого человека, который получил спасение 마지막 когда-то, 구원 받은 и 사람까지 다 до 들어가요. последнего, который получит спасение, вот они все входят в это тело. 이 모두가 예수 그리스도의 몸이기 때문에 Поскольку они все составляют тело Христова, 교회가 하나다. и поэтому церковь одна, 이 교회 보여요? 안 보여요? а вот эта церковь видимая или невидимая? 안 보여요. Невидимая нашему 그렇게 глазу. 보이지 않는 교회예요. Поэтому мы говорим невидимая Вселенская церковь. 이해되셨죠? Понятно. 근데 우리는 어디서 살아요? А где мы живем 땅에 сейчас? 살아요, 땅에. На земле живем. 그러면 보이지 않는 이 하나된 교회에 우리는 구원을 받을 때 여기에 참여가 됐어요, 이미. То есть, когда мы получили спасение, мы уже стали причастником вот этого одного тела, да, церкви. 내가 등록을 한 게 아니라 Не то, что я там пришел, зарегистрировался, 성령이 내 안에 오셨어요. а вот Дух Святой 이 приходит ко мне. 성령이 그리스도의 몸에 딱 참여케 하는 거예요. И эта церковь, и этот Дух, он приводит меня в это тело Христово. 이것이 에베소서 4장에 교회가 하나요 할 때 그 교회를 얘기하는 거예요. Вот как раз в 4 главе Ефесянам говорится, что церковь одна, вот о 보이지 такой 않는 церкви. О невидимой церкви идет речь. 자, 근데 지금 우리는 Но сейчас мы 각 지역에 살고 있잖아요. поместной церкви. 모스크바 교회, 벳제르 교회 이렇게 지역마다 교회가 있잖아요. Поместной церкви сейчас есть. 내가 그리스도의 하나된 몸된 그 교회의 지체인 건 맞는데 Это верно, является членом вот этого одной церкви, это тело Христова. 또 한 가지는 뭐예요? А еще в то же время, 땅에 사는 동안에 пока живу на этой земле, 지역 교회에 참여를 해야 я 돼요. являюсь участником поместной 근데 церкви. 지역 교회에 참여를 하려면 А чтобы быть участником поместной церкви, 자기 신앙을 고백을 해야 돼요. нужно 정확하게. исповедоваться четко своей вере. 누구나 나 이 교회 다닐게 이거 Это 아니거든요. не так, что я хочу ходить именно в эту церковь и буду. Нет, 거듭나야만 되는 нет, нужно 거예요. условие родиться свыше. 거듭난 사람은 그래서 Поэтому спасенные люди, 거듭날 때에 вот когда 하나인 рождаются 교회의 свыше, 지체가 되고 동시에 они становятся членом вот этой большой церкви. 땅에 있는 одной. 교회, 지역 교회의 지체가 돼야 되는데 И в то же время должны стать членом поместной земной церкви. 이건 신앙 고백을 통해서, Но это через вашу исповедь веры. 즉 침례를 통해서예요. То есть через крещение. 이해되셨습니까? Что вы теперь члены этой церкви. Понятно, 그래서 да? 땅에 있는 지역 교회의 지체가 되기 위해서는 침례를 받은 사람이에요. Нужно пройти 그러니까 крещение. 이런 거예요. Вот разница, чтобы стать членом поместной церкви. 유월절을 경험했어요. Вот, прошли через эту пасхальную ночь, 홍해 바다를 통과했어요. прошли через Красное 그 море, 다음에 광야 교회잖아요. затем уже церковь, да, пустыни, 이 순서잖아요. да, собрание пустыни. Вот этот порядок 그러니까 идет. 우리는 Поэтому мы 구원 받았어요. получили спасение, 그리고 침례로 신앙을 고백을 했어요. исповедовали свои вере через 그럼 крещение, 그 지역의 교회의 지체가 되는 거예요. стали членами этой поместной церкви. 이해되셨습니까? Понятно, да? 그러니까 침례를 받았느냐 안 받았느냐의 차이는 뭐냐면 Поэтому разница, у человека крестится или нет. 우리 복음을 듣고 구원을 받았다고 쳐요. Хорошо, представим, да, вот услышали благую весть, получили спасение 근데 все. 침례는 안 받아요. А ну не хотим креститься. 그거는 교회의 지체는 아니에요. 우리 지역 교회의 지체는 Не 아니에요. член вот этой поместной церкви. 어떤 자격도 없어요. Ты не имеешь права быть, 왜? называться членом церкви. 반드시 Потому что непременно 침례를 통해서 신앙을 하나님과 교회 앞에 고백을 해야 되는 перед 거예요. крещением человек же исповедуется своей вере перед Богом, перед церковью. 우리가 모이면 Поэтому, когда мы собираемся, 새로운 사람이 왔을 때 вот когда новый человек приходит, 저 사람이 누구인가 듣고 싶어요. мы хотим услышать, кто за человек, что это за человек. 나는 몇 살이고 어떤 직업을 가지고 있고 그 얘기를 듣고 싶은 게 아니잖아요. Какая-то профессия, мы же не это хотим услышать. 저 사람이 정말 거듭났느냐는 걸 듣고 싶은 То есть нам 거잖아요. хочется узнать, этот человек рожденный свыше или 왜? нет. 지역교회의 지체가 되기 위한 필수적인 과정이에요, То 그게. есть это неизбежный какой-то процесс, чтобы стать членом вот этой поместной церкви. 침례가 그와 같다 그 И это 말입니다. подобно как раз и крещение играет большую роль. 이해되셨죠? Понятно, да?
그래서 구원받고 침례를 받느냐 받지 않느냐의 차이가 명백하게 있어요. Вот четко мы видим разницу, да, после получения спасения человек проходит через крещение или нет. 정리하자면은 Если подытожить, 이 땅에서 침례를 안 받으면 если на этой земле кто-то не крестился, 지역 교회의 지체가 될 수가 지체로 인정이 안 되는 거예요. право считаться членом поместной церкви. Вот. 보편적으로 성경에서는 Как правило, Библии 구원을 받으면 즉시 물속에 들어가요. Мы и пример, да, как после человек получил спасение, тут же он погружался в воду. 자, 이게 이제 뭐 일반적인 모습인데. Это общая практика должно быть. 청교도들은요. А вот эти пуритане 1년 정도 침례를 안 줘요. Вот в течение года их еще не крестят. 왜 그랬을까요? Почему так делали? 속지 않기 위해서. Чтобы не обмануться в них. 그들이 구원받았다고 신앙을 고백하지만 Они исповедуются устно, что получили спасение. 그 신앙이 진실한 것인지 어떻게 알아요? А как можно узнать, насколько истинна у них эта вера? 교회 안에서 1년 정도 И вот в течение года 함께 신앙생활을 해 나가는 вместе 가운데 с ними живут духовной жизнью. 참된 구원의 여부를 시험하는 겁니다. И вот проверяют, действительно у них истинное спасение или нет. 드러나지요. А это видно будет. 그래서 그 시험을 통과했을 И 때 когда человек проходит через этот тест, 엄격하게 그들을 교리적으로 시험하고 침례줬습니다. про учение спрашивали, потом их крестили. 그게 옳다 이렇게 말할 수는 없어요. Мы не можем сказать, что это на 100% правильно все. 왜냐하면 그렇지만 그만큼 Но, тем не менее, настолько 신앙에 진지했다는 거예요. серьезно они относились к вере. 사실은 Фактически, 참된 여부를 우리가 명확하게 따지는 것은 쉽지가 않잖아요. Нелегко, конечно, четко, да, вот определить, истинная вера у него или нет, или истинное спасение. 교회는 Поэтому церковь, 침례 받기를 원하는 사람에게 если человек желает получить крещение, 구원 유무를 묻고 нужно сначала спросить насчет спасения. 누구든지 침례를 주는 게 맞아요, 사실. И потом уже удостовериться, что он спасенный, и крестить. 구원받고 침례를 즉시 받는 것이 가장 좋은 방법일 거예요. 가장 좋다기보다는 성경에 나오는 방법과 일치할 겁니다. Именно очень соответствует Библии, да, вот примером из Библии, когда человек получает спасение, тут же крестится. Это будет оптимальный вариант. 우리는 그렇게 안 하잖아요. Но мы зачастую так не делаем. 물이 가깝지 않아서. Во-первых, с водой у нас проблемы с водоемами. 또 한 가지는요. А еще одно. 교회 가운데서 구원 받는 일이 드물게 나타나기 때문에. Когда редко люди получают спасение в церкви. 그래서 그냥 1년에 한 번 정도로 지금 이렇게 하고 Поэтому 있는 собираем 거예요. таких людей раз в году крестим. 그래서 어찌됐든 자기가 구원을 받았는데. Но когда человек говорит, что я вот получил спасение. 구원받은 이후에 침례받지 않은 분들은요. Но тем не менее он воздерживался от крещения после получения спасения. 알려주세요. Вы скажите о таких людях. 그런 분들이 있으면 모아서 함께 이렇게 침례할 수 있으니까요. Все как у него в воду. 그렇게 하고 또 새로운 해를 맞이하면 얼마나 좋아요. С новыми людьми будем работать. Это же замечательно. 이런 성경이 제시하는 이런 질서에 정확하게 맞게 되어 있는 것하고 그렇지 않은 건 달라요. Все равно есть разница, да, когда четко по Библии будем делать, либо не очень. 왜냐하면 양심의 갈등과 가책이 계속 남아버리거든요. Все равно у человека остается угрызение совести. 지식으로는 알았는데 내게 그렇게 되어지지 않았을 경우에. Когда он четко теорию понимает, но у него не было крещения, что-то не то. 그래서 세례의 방법은 뭐 침례라는 것이고. Поэтому крещение у нас полное погружение в воду идет. 자, крещение, при крещении. 성령 세례는 얘기를 했으니까. Про крещение Духом Святым говорилось многое. 성경에 성령과 불로 세례를 준다는 말이 있어요. Также есть в Библии, да, вот крещение огнем еще. 그러니까 어떤 사람들이 불 세례 받았다는 사람들이 또 나타나요. Еще кто-то хвастается тем, что он крестился огнем там. 불 세례 받으면 안 돼요. Ни в коем случае нельзя проходить через такое крещение. 성경 잘못이에요. 불 세례는 지옥 얘기예요. Речь идет там об аде. Вот что там хвалиться-то? 하여튼 재밌는 사람들. Вообще столько интересных людей. 3장 마태복음 3장. От Матфея 3 глава. 11절 12절. 11-12 стихи. Я крещу вас в воде покаяния, но идущий за мной сильнее меня. Я недостоин понести обувь его. Он будет крестить вас Духом Святым и огнем.
лопата его в руке его, и он очистит гумно свое, и соберет пшеницу свою в житницу, а солому сожжет огнем неугасимым. 여기 11절을 보면은 в 11 стихе 그는 성령과 불로 너희에게 세례를 주실 것이요 그랬잖아요. Он будет крестить вас Духом Святым и огнем, сказано. 성령으로 세례 받는다는 건 익숙한데 Крещение Духом Святым это понятно. 불로 세례를 주는데 성령과 불로 이게 무슨 말이에요? Духом Святым и огнем. Что здесь имеется в виду? 그러니까요, 간증하는 사람들 중에 이런 사람 생기는 거예요. Вот, кто свидетельствует, да, вот, такие люди бывают. 내가 부흥회에 참석했는데, вот я участвовал там на евангелизации, там такая атмосфера была. 내가 목사님 말씀을 들을 때, и когда я слушал слово пастора, 뜨거운 불이 자기 속을 지나갔다는 огонь прошелся через меня. 그건 구원 간증이 아니에요. Но это не свидетельство о спасении. 그런 얘기를 가르치고 когда вот так вот учишь, 이야기하는 사람들은 왜 그럴까요? и кто так свидетельствует, почему они так делают? 요거 하나 딱 끄집어내고 вот вынули вот из контекста вот эту фразу. крестить вас Духом Святым и огнем. 근데 여기 성령 세례하고 불 세례는요 전혀 다른 거예요. Но крещение Духом Святым и крещение огнем это совершенно разные понятия. 문맥을 보세요. 문맥. Посмотрите в контексте. 12절에 보면은 12 стихе. 분명하게 불 세례가 무엇인지 나와 있잖아요. четко можно понять, что означает крещение огнем. 이거는 то есть 심판을 얘기하는 거예요. речь идет о суде, конечно, 성령 세례를 받지 않으면 кто не получил крещение Духом Святым, 결국 불 세례를 받게 될 것이다. в итоге должен пройти крещение огнем. 근데 이 불 세례는 지옥의 불을 얘기하는 거예요. А огонь имеется в виду огонь ада. 왜? 그들은 쭉정이이기 때문에. почему? потому что они солома. 꺼지지 않는 불에 태우시리라. 이걸 말하는 거잖아요. И поэтому Бог вот эту солому сожжет огнем неугасимым. 그래서 불 세례에 대한 오해를 없애시기 바랍니다. желаю, чтобы у вас было правильное понимание крещения огнем. 그래서 정리합시다. Давайте подытожим. 우리가 세례를 받았다 그 말은 когда мы говорим, что мы крещены, 주님의 것으로 구별되었다 그 말이에요. это означает, что мы отделились, да мы принадлежим Господу. 자, 구별이 되었으니까 주님을 위해서 살아야 되고. поскольку отделились, теперь должны жить для Господа. 주님의 몸 안에 들어왔으니까 поскольку вошли в тело Христово, 서로 사랑해야 되고 любить должны друг друга. 성령의 하나 되게 하신 것을 힘써 지켜야 되고. И нужно соблюдать, стараться вот чтобы то, что делает Дух Святой, чтобы были единодушие, мы 때를 얻거나 못 얻거나 말씀을 전파해야 되고. или не 되고. во время мы должны благовествовать. 우리는 사명을 받은 겁니다. то есть у нас есть миссия, да? миссия. 이게 우리 그리스도인 한 사람 한 사람이 모두가 каждый христианин 주님으로부터 사명을 받은 거예요. 복음 전할 사명. от Бога миссию благовествовать. 자, 그리고 이제 오늘 우리가 읽었던 и то, что мы сегодня читали, 이제 성찬에 대한 거잖아요. о причастии в основном там речь идет, да? 11 глава 1 Коринфянам. 이거는 예수님을 기념하는 것입니다. это воспоминание об Иисусе проводится. 기념하라고 분명하게 돼 있죠. четко написано: мое воспоминание сие творите. 그리고 예수님을 기념한다 그 말은 воспоминать об Иисусе это 십자가에서 우리 죄를 대속하시기 위해서 피 흘리고 돌아가신 예수님을 생각할 뿐만 아니라 чтобы не только вспомнили Иисуса Христа, который вместо нас пролил свою кровь, стал жертвой за нас, 그 복음에 합당하게 살아야 된다는 а еще 얘기잖아요. означает, что он должен жить соответственно этой благовестии, достойно. 단순하게 기억하라는 말이 아닙니다. не просто вспомните и все, нет. 그럼 우리가 예수님을 중심으로 살 때에 и когда мы живем что в нашей жизни в центре есть Христос. 성찬에 담긴 약속을 기억해야 돼요. И тогда должны помнить об обещании, которое вкладывается вот это причастие. 우리 읽었던 고린도전서 11장 26절에 보면 26 стихе. 주의 죽으심을 오실 때까지 전하는 것이라 그랬잖아요. смерть Господня возвещайте, доколе Он придет. 이게 사명이에요, 사명. Это миссия уже наша. 우리는 복음 전할 사명을 받은 겁니다. Мы получили от Бога эту миссию возвещать. 근데 잊어버리기 때문에 поскольку кто-то забывает, 성찬이라는 형식을 주신 거예요. 잊지 않도록 하기 위해서. Вот эта форма причастия для того, чтобы не забывали об этой миссии. 복음에 합당하게 살아야 되고, что должны жить достойно благовестия. 복음을 전해야 되고, доносить нужно нам эту благую весть. 그 기지가 되는 것이 베이스 뭐죠? И основа этого
되는 것이 교회예요, 교회. 그래서 고린도전서 10장에 보면은 성찬 얘기를 하면서 16절에 보면은 10장 16절에 보면은 16 стих 10 главы мы читаем часто. Читаем. Чаша благословения, которую благословляем, и есть ли приобщение крови Христовой? Хлеб, который преломляем, и есть ли приобщение тела Христова? 예, 설명 안 해도 되겠죠. 교회 중심입니다. В центре церковь у нас, наша жизнь. 교회가 베이스 캠프예요. 등산으로 치면 교회가 베이스 캠프. Церковь, да, если представим, альпинизм это базовый лагерь, церковь. 그리고 이 복음에 합당하게 살아가면서 живя достойно благовестия, 복음을 전파하는 거예요. Мы благовествуем. 이것이 교회를 주신 주된 목적입니다. Вот для чего церковь Бог дал церковь. 여기 지금 우리 읽었던 16절, 17절에 반복되는 단어 하나가 있네요. Вот сейчас повторяется слово одно, да, 16-17 стихах. 금방 눈에 들어오죠. Тут же бросается в 어떤 단어가 반복이 되고 있습니까? Какое же слово бросается вам в глаза? Дух стиха, одно слово или фраза. 우차스제잖아요, 우차스제. Приобщение вот это. 그렇게 돼 있어요. Есть. 자, 그럼 교제하려면 Ну, а чтобы общаться, 어떻게 해야 돼요? Что нужно делать? 참여해야 돼요. Участвовать нужно. 그래서 빌립보서에도요. Также в послании филиппийцам. 압슈에니에라는 말을 слово общение там, да? 다른 말로 우차스제로 번역합니다. Переведено как участие. 그 뜻이 들어 있는 거예요. Вот этот смысл уходит там, что там общение должно быть, участие. 우리가 구원받고 살아갈 때에 Поэтому в нашей жизни после спасения 중요한 게 뭐예요? Что является важным? 우차스제예요. Это участие, приобщение. 참여하지 않은 사람이 신앙생활을 잘한다고 말할 수 없어요. Человек, который вообще не участвует, не может говорить, что он живет нормально, духовной жизнью хорошей. 마지막 때가 되면 последние времена 더욱더 참여해야 돼요. тем более нужно 모이기를 힘써야 되는 거예요. еще больше собираться. 여러 가지 개인의 형편들이 있을 수 있지만 Конечно, у каждого бывают свои личные обстоятельства. 그러나 최선을 다해서 모이기를 힘쓰는 거 нужно прилагать все усилия все же собираться. 마지막 시대의 교회가 힘써야 될 일입니다. Вот что должна делать церковь в последние времена? 왜 이렇게 문자로 명확하게 성경에 기록하고 명령하실까요? Вот почему буквально да, в Библии так написано, да, идет повеление. 마지막 때가 되면 что последние 가장 흐려지는 것이 이거거든요. Как раз больше всего люди рассеиваются в этом, 참여하는 것, 모이는 것, 흐려지는 거예요. в собрании. 교회 역사 보세요. Посмотрите на историю церкви. 처음에 구원받고요. После получения спасения, 사도행전 2장에 날마다 모였다. Деяния во 2 главе написано, что ежедневно собирались, да? 이게 어떻게 변했어요? А потом как все это изменилось? 날마다가 주일로 바뀌었잖아요. То есть уже вместо ежедневно, на воскресенье только собираются. 우리 시대에. И в наше время вот так изменилось. В воскресенье в основном. 정교가 제일 편리해요. 정교가 제일은 아닌데 정교의 편리한 점이 한 가지 있는데. Вот есть один момент удобства, да, в православной церкви. 주일에 함께 모이지 않아도 된다는 거. Что не обязательно в воскресенье именно собираться. 얼마나 편리해요. Удобно же. 자기 생활 얼마든지 마음대로 하고. Ты живешь свою личную жизнь, как хочешь. 뭐 카톨릭도 뭐 비슷해요. У католиков похоже. 그렇지만 카톨릭은요. Но все равно католики. 날마다 모임이 있어. Каждый день у них есть собрание, месса у них там. 날마다 있습니다. каждый день. 365일. 365 дней в году. 그래서 참여자가 적을 뿐이지. Единственное, что участников там мало. 그렇지만은 Но тем не менее в церкви есть такой 마지막 때가 되면 이런 것들이 Итак, последние времена, 이런 가르침들이 흐려질 것이다. Вот эти учения, они будут все слабыми. 우리는 이미 그런 환경 속에 둘러싸여 있잖아요. Мы же в окружении этого и живем уже. 그죠? Так ведь? 특히 인터넷이라는 어떤 편리한 всякие удобные средства, гаджеты, интернет. 얼마나 많은 것들을 들을 수가 있어요. Что угодно можем там послушать. 우리 시대에 필요한 건 뭔 줄 아세요? А вы знаете, что нужно как раз в наше время? 분별력, умение, способность различать нужно. 분별을 못하면은요. Когда мы не сможем различить, что 이것도 좋아 보이고 저것도 좋아 это 보이고. хорошо, и там хорошо. 그러면서 뭐가 돼가느냐? И потом в итоге к чему придем? 믹서가 돼요, 전부 다. все смешается. 전부 다 이렇게 돼가지고. Вот, смешение будет. 그러니까 투명한 성경적인 믿음을 찾아보기 어렵게 돼버리는 거예요. четко, прозрачную библейскую веру найти сложно уже. 그러니까
이것저것을요 듣는 것이 좋은 게 아닙니다. Поэтому не всегда хорошо, когда слушаем то и это. 내가 속한 교회의 설교를 Я буду лучше слушать проповеди. 다양하게 반복적으로 듣는 것이 좋은 거예요. Разные вот именно наши миссии, которые пастор проповедует, да? 그게 좋은 겁니다. И постоянно это слушать, и вот это хорошо. 우리는 Почему? 땅을 이 러시아 모스크바라는 이 땅에 두 발을 딛고 서 있어요. Потому что мы двумя ногами стоим на этой земле, в данном случае в Москве. 얼굴을 서로 마주 보면서 신앙생활 하잖아요. То есть мы смотрим друг на друга, да, и живем вместе духовной жизнью. 나하고 교제를 해본 적도 없고. Я ни с кем никогда с этим человеком не общался. 그 교회 성도들과 내가 교제를 해본 적도 없고. Не знаю, кто там члены этой церкви, никогда не общался с ними. 그 교회가 어떠한지도 내가 본 적도 없어요. Понятия не имею, что за церковь. 내가 아는 것은 единственное, что знаю. 다른 목사의 설교예요, 그냥. Проповеди его иногда слушаю. 여러분, 설교가 모든 것을 말하지 않습니다. Но вы знаете, церковь не всегда проповедь говорит обо всем. 실제로 фактически 그 설교를 듣는 성도들이 어떻게 사느냐를 봐야 돼요. нужно смотреть, вот верующие этой церкви, которые слушают проповеди этого пастора, как они живут. 이게 중요한 거예요. Вот это важно. 책으로 건강한 사람들 많아요. Если читать только книги, много таких здравых людей. 건강한 책도 많고 много здравых 설교 книг. 자체로는 А вот с помощью одной только проповеди 흠잡을 수 없이 훌륭한 설교들이 많이 있어요. очень много хороших, замечательных проповедей, там не за что зацепиться. Бывают такие проповеди. 문제는요. Только проблема в том, 그 성도들이 вот верующие этой церкви, 무엇을 중요하게 생각하고 무엇을 위해서 살고 있는지 что является для них важным. Вот это нужно знать. 이것 따져봐야 돼요. Надо на это смотреть. 여기까지 보지 않으면 если мы до этого не посмотрим, 그 어느 목사의 설교가 좋다라고 말하지 마세요. то не будем спешить и говорить, что вот проповедь этого пастора замечательна. 왜냐하면 почему? 그들의 책과 설교가 их книги, их проповеди 건강하고 옳다지만 могут быть здравыми, 교회는 다른 모습으로 자리 잡고 있을 수가 있어요. А вдруг церковь совершенно другая. 이게 위험이에요. 이게 вот 위험. опасность-то в этом. 그리고 복음을 명확하게 전하느냐. Вот насколько четко, ясно доносит благую весть именно по Писанию. 아니면은 или 아주 좁은 범위 안에서 예수 그리스도만 중심으로 얘기를 하고 말아버리느냐. Очень кратко так скажет только об Иисусе Христе и на этом все. Вот благая весть. 예수 그리스도를 믿기만 하면 된다는 식으로. И когда говоришь, только веруйте в Иисуса Христа и все. веруйте. 그런 거 아니거든요. 그리고 어떻게 구원받는지 그들이 말하는 거 가르치는 거를 실제로 어떻게 하고 있는지 찾아봐요. как они объясняют получение спасения. Вот поискать вот этот момент, как они поясняют. 성경에서 사도들이 어떻게 했어요? А Библии вот апостолы как поступали? 우리 조상 아브라함, 갈대아, 우리 사도가 끊임없이 역사적인 얘기 반복하면서 예수 그리스도 얘기하잖아요. 우리 халдейских говорят, и доходит до Иисуса Христа ведь. 이런 형태로 전달이 되고 있느냐 그 말이에요. нужно смотреть, вот таким образом там доносится. 우리 시대는요. Наше время. 내용과 과정을 생략해 버려요. Вот это вот содержание, процесс да все сокращается. 그리고 뭐 해요? И чем занимается? 답만 말해, 답만. готовый ответ выдают. 그러니까 답을 아는 사람은 많은데. много людей знают готовый ответ. 왜 이 답이 나오는지는 명확하게 다들 이해하지 못하고 설명 못 해버려요. могут объяснить, да и сами не понимают, как они пришли к такому ответу. 성경에 대해서 질문 몇 가지 하면은 말 못 해버리는 거예요. 2-3 вопроса задашь по Библии, все молчат, не могут сказать. 교회가 많이 널리 퍼져 있는 것 같아도. Кажется, что столько церквей заполонили всю землю. 기초가 아주 약해요. Но вот эта база у них основа очень слабая. 그러니까 쉽게 흔들려 버려요. Поэтому легко расшатывается вере и уходят. 우리는 성경적으로 정확하게 할 필요가 있습니다. четко, правильно стоять на вере, основанной на Библии. 그래서 성찬하는 목적 우리가 살펴봤고요. Итак, мы смотрели, для чего проводится причастие. 성찬에서 주의할 점은 на что обращать внимание во время причастия. 참석자는 성도예요, 성도. Что участвуют это святые церкви, да, участники. 거듭난 사람입니다. рожденные свыше люди, они участвуют. 그러나 우리가 성찬할 때에 Но когда мы проводим причастие, 거듭났습니까 하고 이렇게 주지 않잖아요. Мы же не спрашиваем, вы рожденный свыше, а потом даем. Нет, такого уже нет. 전체적으로 거듭난 사람에게 성찬을 как уже предполагается, что это рожденный свыше. 거듭난 사람이 성찬에 참여하세요 이렇게 말은 하지요. Можем сказать, да, кто получил спасение, пожалуйста, вы участвуйте. 근데 구원 안 받은 사람이 손 내밀면 어떻게 해야 돼요? А если не спасенный человек протягивает руку для получения хлеба или вина, что делать?
줘야 돼요, 안 줘야 돼요? Надо давать или нет? Нужно давать. Даем мы или нет? Знаешь, 명백하게 구원 안 받았어요. Но явно это не спасенный человек. 근데 이 사람이 달라고 손 내밀었어요. Тоже хочет получить. Вот. 줘야 됩니까? 안 줘야 됩니까? Надо им давать или нет? 실제로 이게 우리가 부딪히는 문제예요. Это же практический вопрос, с чем мы сталкиваемся, да? 심정적으로는 Ну, по сердцу, да. 당신은 거듭나지 않았으니까 안 돼요. 이렇게 딱 하고 싶지요. Хочется сказать, вы же не спасены, поэтому, извините, не дадим. Хочется такое сказать, но... 근데 묻지 말고 그냥 주세요. Но не спрашивая, просто даем. 그것이 갈등을 줄이는 거고요. Тем самым у нас будет меньше конфликта. 유다에게 Вот Иуде. 예수님이 떠들 때 항상 유다 빼고 줬어요. 유다도 줬어요. Когда хлеб раздавал, он что, упускал Иуду? Нет, и ему доставалось, давал он. Иуде. 유다도 줬잖아요. Получал Иуда Искариот. 유다가 구원받지 않은 거 예수님이 몰랐을까요? Уже 알지요. Иисус не знал, что он не спасен. Он знал, конечно. Тем не менее, давал. 하여튼 제가 처음에 얘기한 것처럼 Итак, как я вначале говорил, 너무 과도하게 지나치게 엄격하게 이렇게 하려다 보면은 когда ты приступаем, да, и из-за этого бывают 불필요한 갈등이 생겨요. ненужные какие-то конфликтные ситуации возникают. 각자의 책임이니까. Поэтому каждый пусть отвечает за себя. 원하는 사람 그냥 если он хочет, 줘야지 어떡하겠어요. Что делать? 자, 그렇게 하시고. 어찌됐든 그런데 성찬 전에는 반드시 자기를 돌아보고 성찬을 Ну, то, как написано в 28-м, да испытывает же себя человек, то есть оглядывается на себя и потом пусть ест и пьет. 자기를 돌아보지 않고 성찬에 임했을 때에 когда человек не испытывает, не проверяет себя, не оглядывается и участвует в причастии, 고린도전서 11장에 징계가 있잖아요. наказание есть. Вот просто из-за этого. 여기 30절에 보면은 11장 30절에 보면은 30 стихе. 너희 중에 약한 자와 병든 자가 많고 немощны. 잠자는 자도 적지 않다. И немало умирает. 죽은 자도 있다 그랬잖아요. немало умирает. 우리가 별로 크게 신경을 안 쓰고 성찬에 임하지만 사실은 кто-то сильно так не переживает, не заботится, просто участвует в причастии. 의외로 성찬을 잘못 행함으로써 받는 징계가 적지 않다는 것. нужно помнить о том, что немало бывает наказание от того, что человек неправильно участвовал в причастии. 성찬을 위해서 자기를 돌아볼 때에 И когда человек наблюдает за собой ради участия в причастии, 제가 처음에 와가지고 좀 당혹스러웠어요. немножко я растерялся, когда вначале я приехал сюда. 성찬이 있으면은 когда идет причастие, 일정 기간 자신을 돌아봐야 된다는 생각을 когда говорят, что нужно за неделю до причастия, ты должен каждый день оглядываться на себя. 자, 어때요? Ну и как? 경건해 보이지요. Кажется, благочестиво все. 자, 근데 Но 자기를 돌아보는데 когда 성찬을 위해서 ради причастия он наблюдает за собою. 일주일, 한 달, 뭐 이렇게 기간을 정해놓고 돌아볼 срок определенный назначать в течение месяца, там недель. 성경은 그렇게 말하고 있지 않아요. А Библия же так не говорит. 자기를 돌아보고 임하라고 했으니까. Когда сказано просто да испытывай же себя и таким образом ест хлеб и пьет вино. 주일에 성찬이 있다 그러면 если знаем, что в это воскресенье будет причастие, 토요일 날 тогда в субботу 뭐 저녁 시간 정도 вечернее время примерно 자기 삶을 이렇게 한번 돌아볼 필요가 있겠죠. стоит, наверное, оглянуться, как прожил. 토요일 날 못했으면 если в субботу не удалось это 주일 сделать, 오전에라도 до обеда хотя бы в воскресенье. 그때도 못했으면 если в это время не 성찬 직전에라도 хотя бы буквально перед причастием 자기 마음을 이렇게 새롭게 하고 обновиться сердцем. 참여하는 게 좋아요. И лучше участвовать. Лучше участвовать. 어떤 사람들은요. Есть такие люди. 나는 합당치 않다고. Говорят, я не готов к причастию. 이번에는 안 하겠다 그래요. В этот раз я упущу. 자, 어때요? Я недостоин причастия, когда говорят. 꽤 신앙적으로 보입니까? Кажется, что действительно, что прям он такой духовный. 불순종이 불순종. Нет, это не послушание. 그 말은 뭐냐면. Этим самым, что он хочет сказать. 나 죄 안 버리겠다 그 말이거든요. означает, что я 내가 현재 가지고 있는 거 그대로 유지하겠다 그 말이에요. буду держаться за свой грех. Не хочу расстаться с ним. 도리어 성찬을 하고 должен участвовать в причастии. 자기의 잘못된 것들을 버려야죠. что у него неправильно есть что-то, должен избавиться от них, стараться. 지금 버리지 않았으면 버릴 마음을 먹어야지요. 하나님께 버리겠다고 말씀드려야지요. Богом должен пообещать, что он избавится от этого наконец-то.
그렇게 하고 성찬에 임하는 거예요. 그러니까 성찬에 임하지 않는 거 옳지 않은 겁니다. 그거. 자기 스스로를 자기가 판단해가지고 나는 돼, 안 돼 이렇게 자꾸 하거든요. 하나님 앞에서 거룩한 자가 누굽니까? Святой перед Богом кто на самом деле? 우리가 거룩합니까? Мы что, святые от того, что мы спасенные? 아니에요. Нет ведь. 거룩한 자로 인정을 해 주시는 거예요. Бог признает нас, что мы святые перед Ним. 우리 자신이 거룩해서가 아니잖아요. сами-то не то, что мы сами 예수님의 공로로예요. благодаря только заслугам Иисуса. 그래서 поэтому 내가 깨끗해질 때까지 뭐 성찬을 뭐 안 하겠다는 등 이런 엉뚱한 얘기 하지 마세요. Не буду часто причастие, пожалуйста, не говорите такие несуразные слова. 자기 거룩하지 않음을 바로잡을 수 있는 최고의 기회는 성찬이에요. Как раз лучший, очень хороший вот шанс исправиться вот именно через причастие, когда даешь Богу обещание. 성찬과 침례가 Итак, причастие и крещение. 올바르게 시행되는 것이 필요합니다. 올바르게 Они должны правильно проводиться. правильно должны проводиться. 그리고 우리가 이제 성찬을 잘못했다고 왜 징계를 하느냐 그 말이에요. Вопрос, а чего Бог будет наказывать, что неправильно провели причастие? 죽는 사람도 있다 그랬습니다. Даже немало даже умирают. Это как понять? 자, 여기서 우리가 알 수 있는 게 있어요. Что мы можем узнать здесь? 자, 여기 보면은 32절 보시면요. Смотрите, в 32 стихе. Будучи же судимы, наказываемся от Господа, чтобы не быть осужденными с миром. 무슨 얘기예요? Так, вы поняли содержание? 그리스도인은 что христиане 죽은 다음에 после смерти 형벌이 있습니까 없습니까? вот у них есть суд или нет, наказание есть или нет у христиан после смерти? Наказание? Мы наказываемся от Господа? 있어요, 없어요? Есть такое наказание или нет? 없어요. Нет. у христиан. 형벌이 만약에 있다면 천국 가는 게 뭐가 기쁘겠어요. 가서 벌 받아야 되는데. Если наказание было бы, чему будем радоваться, что идем в Царство Небесное, если ожидает нас 벌 좀 받고 그 다음에 뭐 천국의 기쁨을 누립니까? 그거 아니잖아요. Нет же такого, что сначала Бог накажет, а потом будем наслаждаться там радостями духовного Царства Небесного. Нет же ведь. 어떤 형벌도 없습니다. То есть никакого наказания там нет для христиан. 이해되셨죠? Понятно, да? 다만 부끄럽게 되는 것이 Если 있어요. стыдно что-то будет, за что-то стыдно. 가서 내가 이런 것들을 했으면 더 좋았을 텐데. Когда будет сожаление, вот надо было это сделать, намного было бы лучше. 그런 태만이라든가 나태라든가. Когда из-за лени своей. 마땅히 해야 될 것들을 то, что 올바로 하지 않은 것들에 대해서. Не сделали как следует. 부끄러움을 느낄 수는 있어요. Будет стыдно. Вот это такое чувство может быть там. 벌은 없어요. Наказание, правда, нет. 이런 거잖아요. 다 상을 받는데. И вот насчет награды все получают. 나는 상에서 제외가 되면 어때요? А меня исключат от награды. Что будет со мной? 10명 아이가 5이 있는데. Если 5 детей есть. 엄마가 사과 하나씩을 Мама каждому по яблоку дает. 나한테만 안 주는 거예요. А мне только не дает яблоко. 엄마가 또 사탕을 주는데. Затем конфеты мама раздает. 나한테만 안 주는 거예요. Только мне не дает конфеты. 이 아이 마음 어떻겠어요? Вы представляете, у сердца у ребенка настроение какое будет? 상처받지요. Конечно, обидится сильно. 마치 그런 거예요. Вот то же самое у 그러니까 нас будет. 상을 받지 못하는 것이 부끄러움으로 자리 잡는 거예요. Как раз стыдно будет, да, в Царстве Небесном от того, что ты лишился награды, тебе не дали. 우리는 잘못하면 А мы, когда что не так делаем, 이 땅에서 징계를 다 받고 갑니다. на этой земле пройдем через все наказания Божии, потом идем туда. На этой земле мы. 악인들은요. Они честивые. 이 땅에서 내버려 두는 수가 있어요. Может Бог оставить их вот так просто на этой земле без наказания. 근데 Но 죽음 건너감과 동시에 형벌이에요. как только переходит черту смерти, тут же идут наказывать. 그러니까 의인은 Поэтому праведный. 고난이 많다는 게 맞아요. Правильно, что у праведника будет много скорбей на этой земле. 잘 살아도 даже если будет хорошо жить, 고난이 많을 가능성이 크고 вероятность того, что будут скорби, это точно. 그건 주님의 섭리로 우리를 연단하기 위해서. Это все по провидению Божьему, чтобы закалить нас. 근데 вот 잘못 살면 а когда плохо живет человек, 징계로 наказывает Бог. 어려움이 생기는 거잖아요. Вот из-за возникают трудности через наказание Божие. 이 땅은요. Просто эта земля 우리가 경험할 수 있는 지옥입니다. 의인이 경험할 수 있는 지옥. Это ад, через который проходит праведник на этой земле. 매일의 삶이 어떠세요? Вот как, 매일의 삶이 какова ваша жизнь ежедневная?
고단하잖아요. Не просто, 힘들잖아요. трудности. 왜 이렇게 바쁜지 모르겠어요. Почему мы так живем такой 왜 이렇게 할 일은 또 많은지 Почему столько 모르겠어요. много дел, думаешь? 그죠? Так ведь. 근데 나만 돌아보는 것이 아니라 Но я же оглядываюсь не только на себя. 내 옆도 돌아봐야 되잖아요. Я должен еще позаботиться о людях окружающих. 그리스도인은 몹시 바쁘게 살게 돼 Поэтому 있어요. христиане, это естественно, что должны жить очень занято жизнью. 왜? Почему? 세상에서도 바르게 살아야 되고, Во-первых, и в миру он должен жить правильно жизнью. 주 안에서도 바르게 И в 살아야 되고, Господе Иисусе должен жить правильно. 최소한 2사람의 몫을 살아요. Минимум, хотя бы он должен жить жизнью двух. 이게 쉽겠습니까? 그 삶 자체가 이미 어려워요. Сама жизнь, да, уже, поэтому сложно. 그래서 좁은 길을 가는 거예요. Поэтому 좁은 길. идем по узкому пути. 좁은 문을 통과하고 좁은 길을 우리는 걸어가다가 Через тесные врата идем узким путем. 천성에 다다를 И 거예요. доходим до небесного града. 그래서 성경이 반복적으로 구원받은 사람에게 고난이 있다는 것을 계속 Поэтому Библия 반복합니다. без конца же напоминает, что у спасенных людей есть свои скорби, трудности. 욥의 고난도 얘기를 했고, Когда вот пример этого Иова. 그리고 그 성경에 나온 사람들 고난 없는 사람 누가 있어요? Кто из личности Библии не прошел через скорби? 고난이 없는 사람은 У кого нет скорбей и 하나님의 трудностей, 자녀가 아닐 가능성이 매우 большая 커요. вероятность того, что он не дитё Божие тогда. 시편에 보면은 В Псалме, 사람들이 우리 머리 위로 타고 가게 하셨고 허리에는 무거운 짐을 지워 주셨다 что люди 그랬거든요. ходят по головам нашим, на спине у нас наши трудности, то есть эти ноша тяжкая у нас. 이런 과정을 다 거칩니다. И 과정을. все спасенные проходят через этот 이건 процесс. 결과도 아니고 끝도 아니에요. Это же не результат, еще не конец. 아름다운 곳에 들이기 위한 과정입니다. Это просто процесс, чтобы дойти до прекрасного. 그래서 과정에서 실망하고 낙심하면 안 Поэтому не 되는 надо 거예요. падать духом, отчаиваться в этом 하나님이 процессе. 주실 결말을 성경을 통해서 Да. 바라봐야 되고 Взирать на вот это вот конец, как 항상 он. 바라봐야 돼요. 어려울 때마다 성경 펼쳐서 하나님이 주실 결말을 바라보고 다른 성도들에게는 어떻게 했는지 성경에서 찾아서 바라보라고. Поэтому не зря читаем Библию, чтобы на примере других посмотреть, какой у них был конец, хотя прошли все через трудности. 그게 도움이 될 거예요. Это поможет вам. 요셉이 13년 동안 감옥에 13 лет 있었는데 Иосиф был в темнице. 힘들다고 자살해버리면 어떻게 Если бы 되겠어요? он бы сказал, ой, мне тяжко, и повесился бы, что было бы? Ну, покончил бы жизнь 야곱의 самоубийством. 가족 70 Когда 사람이 어떻게 70 구원을 человек 받아요? и семьи Якова, как бы они спаслись от голода? 그 자손을 통해서 약속하신 네. 예수 그리스도가 어떻게 Как 오겠냐고 бы Иисус 말이에요. пришел бы, обещанный Иисус Христос через их 여러분 колено. 성경에서 하나님이 주시는 결과를 바라보고 사셔요. То есть живите, пожалуйста, глядя на результат, да, на конец, который Бог показывает в Библии нам. 그 사람이 견딜 수 И 있습니다. тогда человек это сможет все преодолеть, 그 사람이 выдержать. 소망의 인내를 가질 수 Да, у 있는 него будет 거예요. терпение, упование. 그래서 모두가 힘들어요. Всем 나만 힘든 거 тяжко. Не 아니에요. думайте, что только одному вам тяжко. 성경에서 тяжело. 힘들지 않은 하나님의 백성이 어디가 Где 있냐고요. найдете Божий народ, который бы не испытывал трудностей? 그래서 어려움을 즐길 줄 알아야 Мы 됩니다. должны уметь радоваться этим трудностям. 어려움을 기뻐할 줄 알아야 돼요. Радоваться, наслаждаться. 그 단계까지 우리 신앙이 진보를 해야 되는 И 거예요. вот вера при этом должна у нас расти, пока не дойдем до этого, до конца. 예, 여기까지 합시다. На этом все. 질문 없으시죠? Вопросов нет? 질문 있으시면 식사하시고 Если есть вопросы, во время обеда можно порассуждать. 오늘 그 Сегодня у нас- 두 번째 모임은 2시? После обеда 2 часа, да, соберемся. 2시 혹은 1시 45분쯤 합시다. Либо 1:45 давайте, кто занимается. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Бог. 주님이 항상 저희를 붙잡아 주시고 Крепко держи, Господь, всегда нас, 주님이 기뻐하시는 길로 чтобы мы шли всегда 걷다가 주님 만나도록 по 은혜 пути, 베풀어 주시옵소서. который угодно Тебе, Господь, и могли встретиться с Тобой в итоге. 저희를 통해서 И 더 많은 чтобы 사람 через 구원 нас как 얻도록 можно больше 역사해 людей 주시옵소서. получили спасение и действуют среди нас. 주님을 생각하고 경건한 삶을 살아가도록 일깨워 주시옵소서. Пробуждай нас всегда, чтобы думали о Тебе всегда, жили пристойной жизнью, благочестивой жизнью. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 И во имя 그리스도의 искупившего 이름으로 нас и воскресшего нашего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь.